기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희들 십자가의 보혈로 구속해 주시고 소망 가운데 살게 하심을 Мы 감사합니다. благодарим, Господь, что Ты искупил нас драгоценной кровью, пролитой на кресте, и даешь нам жить, уповая на Царство. 천국의 소망에 합당한 삶을 살아가도록 교회 가운데 두시고 주님의 말씀으로 인도하여 주셔서 Также 감사합니다. благодарим, Господь, что прикрепил нас в церкви, чтобы мы всегда жили достойно жизнью, наше упование, и жили всегда по Слову Твоему Божьему послушании. 이 땅에서 남은 저희의 삶이 말씀에 순종하고 헌신함으로써 하나님께 기쁨이 되고 영광을 돌리는 삶을 살아가도록 일깨워 주시고 인도하여 Пробуждай нас 주시옵소서. всегда и веди нас, чтобы мы всегда жили в послушании Слову Божьему, сохраняли Слово Твое Божие, для того, чтобы были в радость Тебе и также для славы Твоей. 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 늘 깨어서 살아가도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, чтобы жили всегда бодрствуя, не забывая о Твоем обещании, что Ты вновь придешь. 오늘도 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Благодарим, Господь, что сегодня Ты собрал нас в одном месте всех. 주님의 말씀으로 교훈하셔서 새로운 마음, 새 힘을 얻도록 하여 주시옵소서. Научай нас, Господь, Словом Твоим Божьим, чтобы мы обретали каждый раз новое сердце, новую душу. 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 더욱더 주님께 초점을 맞추고 살아가도록 Также 도와주시옵소서. помоги братьям и сестрам, которые сегодня отсутствуют по разным причинам, чтобы всегда они фокусировались только на Слове Церкви. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 Также 주시옵소서. наполняй Словом Божьим Твоим те церкви, которые находятся в разных местах. 이 시간 주 성령께서 온전히 주장하여 주시옵소서. Полностью, Господь, руководи Духом Святым Божьим в этот час. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 네, 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Библию. 창세기 12장입니다. Бытие, глава 12. 창세기 12장 1절부터 5절까지입니다. Бытие, глава 12, с 1 по 5 стихи, страница 11. С 1 по 5 стихи будем читать. 12 глава. 12장 1절부터 5절까지 Давайте читать 천천히 한 С 목소리로 1 по 5 стихи 읽어보겠습니다. 12 главы вместе все медленно. «И сказал Господь Аврааму, пойди из земли твоей, от родства твоего, из дома отца твоего в землю, которую я укажу тебе, и я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении. Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные. И пошел Авраам, как сказал ему Господь, и с ним пошел Лот. Авраам был 75 лет, когда вышел из Харана. И взял Авраам с собой Сару, жену свою, Лота, сына брата своего, и все имение, которое они приобрели, и всех людей, которые они имели в Харане, и вышли, чтобы идти в землю ханаанскую, и пришли в землю ханаанскую». 우상 숭배에 온 세상이 우상 숭배에 빠져 있을 때에 Когда весь мир утопал в идолопоклонении, 하나님은 아브라함을 통해서 새로운 삶을 창조하셨습니다. Бог как бы сотворил новую жизнь через Авраама. 그래서 우상 숭배에서 유일신 여호와의 신앙으로 변화가 생긴 거죠. Эта вера изменилась, да, когда люди поклонялись всяким идолам, теперь они стали служить или веровать только в единство, единого Бога одного. 세상 구원을 위한 하나님의 특별한 방법이었습니다. Это был особый способ, наверное, метод Божий для спасения всего мира. 아브라함의 선택이 그렇다는 겁니다. То есть вот выбор Авраама был таким. 자, 여기 1절에 보시면은 И в первом стихе 하나님께서 아브라함에게 말씀하셨습니다. «И сказал Господь Бог Аврааму». 성경에 나타난 하나님은 언제나 말씀하시는 하나님이셔요. То есть Бог, явленный в Библии, Он всегда Бог говорящий. 성경은
하나님이 하시는 그 말씀을 모아둔 겁니다. И в Библии собраны все слова, сказанные Богом. 그래서 진리이고 사실임에 틀림이 없어요. Это точно, поэтому там содержится только истина, только факты. 자, 여기 보면은 1절에 И в первом стихе мы видим, 너는 너의 본토 친척 아비집을 떠나 내가 내게 지시할 땅으로 가라. «Пойди из земли твоей, от родства твоего, и из дома отца твоего, в землю, которую я укажу тебе». 본토 친척 아비집까지 떠나라고 했습니다. Даже землю свою нужно оставить, родство, дом отца нужно оставить. 아브라함의 아버지 데라는 우상 숭배하는 사람이고 우상을 만드는 사람이었습니다. То есть отец Авраама, Фара, он был тем, который изготавливал вот этих идолов и поклонялся этим идолам. 그래서 하나님은 우상 숭배에 빠진 이 세상에서 구별되고 분리되라고 얘기를 한 И 겁니다. Бог тем самым говорит, что ты должен отделиться, да, вот, от этого мира, который впал в идолопоклонство. 심지어 본토, 친척, 아비집을 떠나는 거니까 쉽지 않은 일일 거예요. И, конечно, это было нелегким делом, поскольку, более того, нужно было оставить не только землю, но и родство свое, и дом даже отца его. 막연하게 떠나라고 한 게 아니고 하나님의 약속의 말씀이 있었습니다. То есть тут не просто он говорит абстрактно, да, потому что нужно уйти и все. Тут было слово, слово обещания Божьего. 그리고 가야 할 목적지도 И 분명했습니다. также четко было цель назначения, куда он должен добраться. 내가 내게 지시할 땅으로 가라. 가나안 땅입니다. 목적지. И когда он говорит землю, которую я укажу тебе, он имел в виду ханаанскую землю, это конечный пункт назначения. 우리가 읽었던 짧은 본문 속에서 우리가 발견할 수 있는 몇 가지 중요한 사실들이 있는데 Есть несколько важных пунктов, которые мы можем обнаружить из прочитанного нами основного текста. 아브라함은 하나님의 말씀을 따라서 우상과 세상의 죄와 구별되었습니다. 분리되었습니다. То есть в соответствии со Словом Божьим Авраам отделил себя от этого мира, да, от этих идолов. 그리고 하나님의 약속의 말씀이 있었어요. И было также слово обещаний Божьего. 지시할 땅이 있었고 큰 민족을 이루게 하겠고 복의 근원이 된다고 분명하게 Он 말씀하셨습니다. четко говорит, что есть земля, которую он укажет ему, что он произведет от него великий народ и благословит, возвеличит. 약속의 말씀이 있었고 То есть это было слова 이 обещания. 말씀을 따라서 아브라함은 이동했던 겁니다. И поэтому, следуя этим словам, Авраам отправился. 4절에 보면은 В 4 стихе. 이에 아브라함이 여호와의 말씀을 쫓아갔다 И 그랬잖아요. пошел Авраам, как сказал ему Господь, сказано. 이게 신앙생활의 핵심이에요. Это, наверное, в этом заключается суть нашей духовной 하나님의 жизни. 말씀을 따라서 가는 겁니다. Когда ты идешь, следуя за Словом 내 Божьим. 생각대로 사는 생활이 아닌 거예요. Теперь уже не живешь так, как ты думаешь. 그래서 하나님 말씀을 쫓아서 갔다 그 말은 순종이라는 얘기, 한 단어로 얘기해서 순종. То есть то, что он последовал, как сказал ему Бог, здесь речь идет об одном только послушании. Да? 그래서 크게 네 가지 요소가 드러나는 겁니다. 아브라함의 행동 И 속에서 в этих поступках Авраама мы видим как бы 4 важных пункта. 구원받은 사람의 신앙생활에서 이건 중요한 요소라고 할 수 И 있어요. можем сказать, что это является важным пунктом для спасенного, рожденного свыше 첫 человека. 번째가 구별되는 А 것, первое – это факт, связанный с отделением. 죄와 세상에서 분리하는 겁니다. Когда ты отделяешься от этого мира, от греха, 그 다음에 약속의 말씀을 붙들고 가는 거예요. затем ты идешь, вот, держась за обетованное Богом 그래서 Слово. 하나님의 약속이 있었습니다. Таким образом, было обещание 세 Божие. 번째는 И в-третьих, 아브라함의 순종이 있었던 было 거예요. послушание Авраама. 그리고 И 목적지가 뚜렷했습니다. четко была цель, да, последний пункт назначения. 하나님이 지시한 땅 가나안으로 가야 되는 Что 거예요. нужно было идти в землю, ханаанскую землю, которую Бог ему укажет. 이 아브라함이 우리가 보통 믿음의 조상이라고 하거든요. И про Авраама мы обычно говорим, что это отец или патриарх веры. Да? 우리도 인생을 살다가 구원 얻은 믿음을 갖게 됐습니다. 어느 날. И вот однажды мы тоже, живя в этой жизни, обрели спасение, 그럼 получили. Да? 우리에게도 이런 네 가지 요소가 드러나야 되는 거예요. Поэтому и в нас должны проявиться вот эти 4 вышеназванные качества. 나는 пункта. 정말로 구별되어서 살아가는가? Вот действительно ли я живу, отделившись? 나는 하나님의 약속의 말씀을 붙들고 살아가는가? Живу ли я, держась за обетование Божие? 나는 무엇보다도 하나님 말씀에 순종하며 살아가는가? И более того, есть ли у меня послушание Слову Божьему? 나는 매일의 삶 속에서 목적지를 기억하고 살아가는가? И в ежедневной жизни помню ли о своем последнем пункте назначения? 요 네 가지만 또렷하게 마음에 새기고 여러분이 기억할 수 있다면
Вот если вы действительно вот эти 4 пункта четко и ясно будете держать в своем сердце и помнить, 오늘 설교로 충분하다고 тогда я 생각합니다. думаю, что сегодня проповедь будет достаточной. 자, 아브라함은 믿음의 조상이라고 불리웁니다. Итак, Авраам называют отцом веры. 그런데 하나님이 아브라함에게 허락하신 여러 가지 시험이 12장 이후에 기록이 돼 있어요. Но в 12 главе и далее описывается вот всякие испытания, да, которые Бог допускает в жизни Авраама. 아브라함에게 허락하신 이런 시험들 혹은 이런 인생의 과정들은 하나님의 백성이 구원받은 사람이 보편적으로 겪는 일들입니다. И вот эти все испытания, вот эти все трудности, которые Бог допустил в жизни Авраама, это на самом деле все эти испытания или жизненные процессы, через которые проходят все рожденные свыше христиане. 사람은 마음이 자꾸 변하고 세상도 변하잖아요. У человека свойственно, да, что душа часто меняется, и мир этот меняется. 그런데 하나님은 예나 지금이나 변함이 없으신 분이에요. 동일하십니다. Но Бог неизменно, Он тоже, да, что и раньше, что и сейчас. 그러니까 하나님께서 사람을 다루시는 방법도 동일한 원리 속에서 다루시는 И 거예요. поэтому Бог, как Он работает с людьми, по одному и тому же принципу своему, так? 아브라함을 어떤 과정을 통해서 인도를 하셨다면은 Вот если Бог, да, вел бы Авраама через какие-то процессы, 여러 가지 시험을 만나게 하시는 방법으로 인도를 하셨다면 если Он ведет так, да, что Авраам вынужден встречаться с различными трудностями, испытаниями, 거듭난 사람인 나도 하나님께서 동일한 원리와 방식으로 인도에 가실 것을 우리는 예측할 수가 и 있어요. поэтому мы тоже, рожденные свыше люди, можем предположить, что Бог будет вести нас по такому же принципу, в таком же жизненном процессе. 그래서 아브라함을 부르신 이후에 아브라함이 어떠한 길을 걸어갔는가 살펴보는 것이 우리에게 유익한 교훈이 될 겁니다. И для нас, я думаю, будет выгодным, как бы полезным уроком, когда мы узнаем, как Бог вызволил Авраама из его, как Он вел его в этой жизни. 자, 아브라함이 하나님이 약속하신 가나안 땅으로 들어가는데 시간이 좀 지체가 됐어요. И то время, да, которое он должен был посвятить тому, чтобы войти в ханаанскую землю, оно немножко замедлилось. 성경에 보면은 갈대아 우르에서 살다가 하란을 거쳐서 그 다음에 가나안 땅에 들어갔거든요. Читая Библию, мы узнаем, что Бог вызволяет его отправляет его из Ура Халдейского, потом он должен немножко оставаться еще в Харане, а потом в итоге попадает в ханаанскую землю. 여기 창세기 11장 31절 32절 보시죠. Давайте прочитаем 11 главу Бытия, 31-32 стихи. Читаем. «И взял Фара Авраама, сына своего, и Лота, сына Аранова, внука своего, и Сару, невестку свою, жену Авраамова, сына своего, и вышел с ними из Ура Халдейского, чтобы идти в землю ханаанскую. Но, дойдя до Харана, они остановились там. И было дней жизни Фары 205 лет, и умер Фара в Харане». 자, 여기 보면은 Вот здесь мы видим 31절 끄트머리에 보면은요. в конце 31 стиха. 갈대아 우르에서 떠나서 갈대아 우르는 이 세상입니다. 우상 숭배하는 곳이었죠. Вышел с ними из Ура Халдейского, а Ура Халдейский олицетворяет этот мир, идолопоклонство. 하나님이 지시한 땅은 가나안 땅이고 오늘날 이스라엘 땅을 얘기합니다. И нужно было идти в землю ханаанскую, которую указал ему Бог. Это на сегодняшний день, это израильская земля. 근데 하란에 이르러서 거기에 거했다. 거기서 살았다는 얘기예요. 얼마간 살았다는 얘기예요. Но написано, что дойдя до Харана, они остановились там. Это значит, что некоторое время они жили в Харане. 하란을 지나서 간 게 아니고 하란에서 멈춰서 거기서 살다가 가나안 땅에 갔다는 얘기거든요. То есть, получается, они не проходили мимо Харан, да, но они остановились там, некоторое время жили, а потом отправились в Ханаан. 왜 아브라함은 하란에서 살다가 갔을까요? Вот почему Аврааму нужно было прожить некоторое время в Харане и идти дальше? 아버지 때문이거든요. Из-за отца своего. 12장에서 조금 더 구체적으로 얘기하잖아요. И в 12 главе более конкретно говорится. 본토, 고향을 떠나라고 했습니다. Вот нужно было землю оставить, то есть свою родную родину. 친척도 떠나라고 했습니다. Родство нужно было оставить. 심지어 친동생들도 있었는데 그들을 데리고 가지 않았잖아요. И были у него родные братья и сестры, но не с ними он отправился. 그 다음에 아비 집을 떠나라고 했는데 И было сказано, и дом отца оставить его. 아비 집을 떠나지 못한 거예요. Но он не смог оставить дом отца. 즉 아브라함이 인정에 사로잡힌 겁니다. То есть Авраам был охвачен человеческими чувствами.
인간 관계 속에 딱 붙들려 버린 То есть вот 거예요. эти человеческие взаимоотношения его задерживали. 그래서 가나안에 들어가질 못해요. И поэтому не смог войти в ханаанскую землю. 사람의 первый. 눈으로 봤을 때는 아무 문제가 없어요. Но когда смотришь как человек, да вроде никаких проблем не было. 아들이 아버지를 섬기는 게 뭐가 잘못됐겠어요. Что тут плохого, если отец служит своему, сын служит своему отцу? 그런데 하나님의 눈으로 봤을 때는 문제가 있는 Но в 거예요. глазах Бога все же там была проблема. 왜? Почему? 여기 11장도 보면은요. Также в 11 главе, 31절에 31 стихе. 이런 이동의 주도적인 인물이 누구로 나옵니까? Вот когда вот они передвигались, кто были там главные действующие лица? 데라가 그 아들 아브라함과 이렇게 돼 있어요. Вот написано, и взял Фара Авраама. 그러니까 데라가 앞장서 있는 거예요. То есть на первом месте Фара упоминается, 근데 하나님은 아브라함에게 말씀하신 но 거거든요. ведь Бог же Аврааму сказал. 그러니까 아브라함이 앞장서야 되는 일에 То вместо 데라가 того, 영향을 미치고 있는 거예요. чтобы Авраам был на первом месте, почему-то Фара оказывает влияние на него. 이걸 알고 있었던 거예요, 하나님은. То есть Бог ведал об этом, он знал. 그래서 И 본 12장에 보면은 в 12 главе 본토 친척 그다음에 누구 집을 떠나라고 아버지 떠나라고 했거든요. он сказал, что оставь землю, родство, и потом чей дом оставь? Дом отца 그러니까 твоего. 아버지를 떠나지 않았기 때문에 А он же не оставил своего отца. 하란도 지나가야 될 길이었는데 거기 머물러서 살아버린 거예요. И вместо того, чтобы пройти мимо Харана, они остановились и жили в этом месте. 결국 아브라함이 가나안 땅에 들어간 것은 아버지가 하란에서 죽은 다음에 들어갑니다. И в итоге Авраам попадает в ханаанскую землю только после смерти отца Фарана. 아브라함이 인정을 떠나지 못했어요. 인간관계를 떠나지 То есть 못했는데 Авраам не мог отойти от человеческих чувств, человеческих взаимоотношений. 그와 같은 상태에서 하나님이 약속한 땅으로 들이질 않으셨던 겁니다. И в таком состоянии Бог не обещает ему еще ханаанскую землю. 우리도 신앙생활할 때 마찬가지 일에 부딪히게 될 거예요. То есть то же самое можем сталкиваться с такими делами, живя в духовной жизни. 인정 때문에, 아버지 때문에 Из-за человеческих чувств, из-за отца. 주님의 뜻대로 사는 길에 머뭇거리는 И 겁니다. когда 지연되는 겁니다. мы задерживаемся, да, у нас замедливается жизнь по воле Божией. 하나님은 가야 될 길을 정확하게 Ведь 말씀하셨습니다. Бог же четко проговаривает, тут, по какому пути он должен идти 너는 дальше. 아비집을 떠나야 된다. Что ты должен оставить дом отца 이게 왜 중요한 твоего. 문제일까요? А почему это является важной проблемой? 아버지는 아들보다 더 권위가 있어요. У отца есть большее право, чем у сына. 근데 데라가 어떤 사람이에요? А вот Фара был каким человеком? 우상 숭배하는 사람이에요. Он идолопоклонником был. 여전히 하란까지 데라는 그 영향력을 미치고 있고 И поэтому до Харана все равно вот этот Фара оказывал влияние свое. 만약에 가나안까지 같이 들어가게 되면 А если бы до Харана бы вместе дошли, 가나안 모든 사람들이 우상 숭배하고 있잖아요. вот смотрите, в Харане многие люди, то есть все люди там занимались идолопоклонством, 데라도 우상 숭배하잖아요. а тем более этот Фара является 이것은 필연적으로 идолопоклонником. 아브라함의 여호와 신앙에 영향을 미칠 수밖에 없는 거예요. И это бы неизбежно оказало бы влияние на веру Авраама, когда он верил в Господа Бога. 자, 그래서 Поэтому, 하나님께 소제를 드릴 때 레위기 и 2장에 когда во втором книге Левит приносили хлеб на приношение Богу, 하나님이 받으시는 소제 중에 들어가서는 안 되는 것 두 가지를 얘기합니다. там упоминаются две вещи, да, которые не должны входить в это хлебное приношение для принятия Богом. 레위기 2장 11절에 보면은 Книги Левит, 2 2장 11절에 보면 2:11, 자, 누룩을 넣어서는 안 된다. там написано, что нельзя класть закваску. 누룩 잘 아시죠? Вы же знаете хорошо о 누룩이 закваске. 들어가야 빵이 부풀어 오를 거 아니에요. По идее, эта закваска должна быть, чтобы тесто поднималось для хлеба. 예수님도 Также Иисус 바리새인의 누룩, 사두개인의 누룩을 주의하라고 얘기했거든요. говорил о том, что нужно остерегаться закваски фарисейской и садукейской. Так? 그릇된 가르침, То есть 거짓된 имеется в виду 가르침, ложно-превратное учение. 혹은 욕신적인 죄들을 얘기하는 거예요. Либо здесь имеется в виду какие-то наши плотские грехи. 그래서 죄는 하나님께 결코 드려질 수 없는 것들입니다. И в итоге никакой грех не может быть представлен перед Богом. 그래서 하나님께 드리는 제사에 누룩은 들어가지 않습니다. Поэтому жертву для Бога, да, хлебноприношение ни в коем случае не должен входить в эта закваска. 하나님이 기쁘게 받지 않습니다. То есть Бог не принимает это с 그다음에 또 радостью. 한 가지가 뭐죠? А еще одно в чем заключается? Это мед. 꿀을 넣어서는 안 된다고 Также и мед 명백하게 얘기를 нельзя было 했습니다. класть, об этом четко сказано.
꿀은 몹시 단 거예요. А мед же это очень сладкий. 인간적인 Да. 관계 속에서 나오는 것들이죠. То есть это связано 인정입니다, 인정. с человеческими чувствами, да, привязанностями, с человеческими взаимоотношениями. 자, 그래서 인정을 따라서 우리는 신앙생활을 하면 안 되는 거예요. То есть речь идет о том, что нам нельзя жить духовной жизнью, основываясь на привязанности, на человеческих чувствах. 마귀가 사용하는 대표적인 방법 중에 한 가지가 뭐겠습니까? Вот один из вот это, как бы, что же дьявол, как обычно, да, он что использует? 자, 에덴 동산에서 하와는 В Эдемском саду Ева, 왜 선악과를 먹었어요? почему она съела запретный плод? 창세기 3장에 뱀하고 대화하는 내용을 들어보면은 Если посмотреть на диалог между Евой и этим змеем в 3 главе, 뭔가 알기는 알아요. вроде бы что-то она знает, 근데 불확실하게 알고 있어요. но знала она недостаточно, 보세요. недостоверно. 하나님이 먹지 말라 그랬는데 Смотрите, Бог сказал, не ешьте. 자, 먹지도 말고 만지지도 말라. Она говорит, что и не ешьте, еще не прикасайтесь. 먹으면 да? 반드시 죽는다 그랬는데 Если Бог сказал, что если когда съедите, непременно умрете, 먹으면 죽을지도 모른다. она говорит, что если съедите, может быть, и умрете. Может быть. 뭔가 알고 있잖아요. Значит, она что-то знает. 근데 정확하게 알고 있지를 못하는 Но 거예요. почему-то точно, достоверно она не знает. 그래서 불확실하게 알았기 때문에 넘어진 거거든요. И поэтому она пала из-за того, что она знала недостаточно, недостоверно. 그는 아담에게로부터 들었을 거예요. И наверняка она слышала от Адама. 아담은 하나님께로부터 직접 들었어요. Адам непосредственно сам напрямую услышал от Бога. 그럼 마귀가 누구를 И 공격하겠습니까? тогда на кого будет нападать дьявол? 간접적으로 들었던 하와를 공격하기가 훨씬 쉬운 거예요. Конечно, ему намного легче было напасть на Еву, которая слушала это косвенно, не напрямую. 그럼 아담은 어때요? Хорошо, а как насчет Адама? 아담은 정확하게 알고 있어요. Адам-то четко знал, 근데 ясно. 정확하게 알고 있는데 넘어지죠? Но тем не менее он умудрился упасть. 왜 그럴까요? Почему так? 아내 때문에. Из-за жены. 근데 아내의 문제가 아니고요. Но проблема тут не в жене, 인정이에요, 인정. а вот проблема в человеческих чувствах. да? 하나님의 분명한 말씀을 앞에 두고도 Вот имея перед собой четкие, ясные слова Божии, 아내니까 얼마나 귀중한 인간관계예요. ну, поскольку это жена, насколько это драгоценные человеческие взаимоотношения. 인정 때문에 무너져 Вот 버리는 из-за 거예요. этих человеческих взаимоотношений они пали. 제가 오늘 설교 하나를 들었는데 오전에 Вот сегодня до обеда, то есть утром я услышал проповедь одну. 생명이 있는 복음이 있는 교회 무리 중에 있으면서도 그 인생이 망하는 경우가 있다는 설교였어요. То есть он проповедовал о том, что человек находится в церкви, да, где есть жизнь, да, и тем не менее он умудряется пасть. 아담과 같은 경우. Это схоже со случаем с Адамом. 하나님의 말씀을 정확하게 알고 있는데 Вот четко он знает Слово Божие, 그대로 행하지 않는 거예요. но не поступает так, как нужно было. 말씀은 정확하게 알고 있는데 그 말씀대로 자기의 삶을 조종하거나 적용을 하지 않는 거예요. То есть он четко знает Слово, но в своей жизни, да, вот это Слово, оно не регулируется, оно не применяется. 자기를 바꾸지 않으니까 그 말씀이 아무런 소용이 없잖아요. И поскольку человек себя не меняет, вот это Слово не имеет уже никакого 그러니까 생명이 смысла. 있는 무리 가운데 있으면서도 결국은 망하는 결과를 만나게 되는 И поэтому 거예요. бывают такие случаи, 이거 человек 무서운 находится 일입니다. среди жизни в церкви, но тем не менее умудряется пасть. Это, в общем-то, грозные слова для нас. 제자들을 부를 때도요. И также, когда Иисус призывал учеников, 마태복음 4장에 보면은 как в Матфея 4 자, главе, 제자들의 태도를 한번 봐보세요. вот посмотрите на отношение учеников. 자, 예수님이 부르시니까 Когда Иисус призвал их, 곧 즉시 따라갔다고 했고 сказано, что вот тот час они тут же последовали, 그물을 버려뒀다 да, 그랬죠. и даже сети оставили. 먹고 사는 문제를 앞세우지 않은 거예요. То есть для них уже был не важен вопрос, да, как прожить 그 дальше. 다음에 인정을 따라가지 않았습니다. И они не последовали за человеческими чувствами. 부모를 떠나서 쫓았다고 성경에 이렇게 기록이 돼 И в 있어요. Библии написано, что даже оставили родителей своих и 부모를 последовали. 두고 그들이 주님의 말씀을 따라간 거죠. То есть, получается, оставили родителей, но последовали за Словом 우리는 Божьим. 살다가 이런 문제를 만나게 То 될 есть мы тоже 겁니다. встречаемся с такими вопросами, живя в этой жизни. 하나님의 말씀이냐, Вот есть Слово Божие, 인정이냐, либо- 인간 관계냐, 가족 관계냐, либо человеческие взаимоотношения, да, или привязанность, семейные взаимоотношения. 이 두 개가 만날 때 여러분은 어떤 것을 먼저 И когда 선택하시겠습니까? вот эти два фактора встречаются, сталкиваются, вот вы бы какой выбор сделали? 어떤 거 먼저
Чтобы на первом 취하시겠어요? месте было бы у вас, чтобы вы выбрали 아, имейте. 지금 당장 머리로 이론적으로는 Ну, сейчас вот просто разумом, да, головой, если подумать, 하나님 말씀을 먼저 좇아야지요라고 하겠지요. конечно, вы сказали, да, нужно, конечно, следовать за Словом Божьим. 그런데 놀랍게도요. Но что удивительно, 성경의 대부분의 사람들은 большинство людей Библии 뭘 붙잡았어요? за что держались? 인정, 인간 За 관계 붙잡았습니다. человеческие взаимоотношения, привязанности, за привязанности. 우리도 똑같은 사람이에요. Ведь мы же такие же люди. 막상 동일한 상황이 주어졌을 때에 Когда окажется точно такой же ситуации, 인정에 넘어지는 Да. 사람이 적지 않을 거다 그 я 말이에요. хочу сказать, что немало будет людей, которые как раз пойдут за человеческими привязанностями. 인정을 따라서 신앙생활을 하기 시작하면은요 결국은 망하는 길로 가는 거예요. И 이게. если духовную жизнь ты начинаешь с этими человеческими чувствами, да, привязанности, тогда все пойдет наперекосяк. 자, 마태복음 4장 한번 Давайте 찾아보실까요? откроем от Матфея 4 глава. 잘 아시는 말씀이지만 Это хорошее вам, известное вам слово, но давайте еще раз 4장 удостоверимся. 18절에서 22절 4 глава с 18 по 22. От Марка 4 с 18 по 22 стихи. Нашли? Читаем. «Проходя же близ моря Галилейского, он увидел двух братьев, Симона, называемого Петром, и Андрея, брата его, закидывающих сети в море, ибо они были рыболовы, и говорит им: идите за мною, и я сделаю вас ловцами человеков. И они тотчас, оставив сети, последовали за ним. Оттуда, идя далее, увидел он других двух братьев, Иакова Завидеева и Иоанна, брата его, в лодке с Завидеем, отцом их, подчинивающих сети свои, и призвал их. И они тотчас, оставив лодку и отца своего, последовали за ним». 자, 그물을 버려두고 그랬지요. Написано, оставили сети. 그렇지만은 Тем не менее, 12 제자 중에서 굶어 죽는 제자는 없었잖아요. вот среди 12 учеников не было того, который бы голодал. 자, 그다음에 Затем, 22절에 보면은 в 22 стихе, 어부에게 배가 얼마나 중요해요. насколько лодка играет важное значение, да, 근데 для 배도 рыбаков. 버렸고 부친도 버려뒀다 Но 그랬잖아요. написано, что и лодку оставили, и отца своего. 오해하지 마세요. Давайте тут правильно понимать. 내가 주님 뜻 따라가면 내 부모라든가 뭐 섬기지 않아도 된다는 식으로 그런 엉터리 얘기하면 안 됩니다. Нельзя говорить совершенно абсурдные слова, что если я хочу жить по воле Божией, должен оставить и отца своего, родителей. 그 고르반이죠, 고르반. Это карвану 고르반 похоже. 아시죠? Знаете, что 내가 означает 부모에게 карван? 드릴 것이 하나님께 드림이 되었다. То, что я должен был родителям дать, я отдал лучше Богу, 그거 отдам. 외식이에요. Но это лицемерие. 옳지 않은 신앙이에요. Это неправильная 여기 вера. 지금 제자들이 부름을 받았을 때 부친을 버려뒀다. 무슨 말이에요? А что же означает тогда, что когда они были призваны Иисусом, да, они оставили отца своего? Что означает 무슨 тогда? 말일까요? Что здесь имелось в виду? 그물도 버렸고 배도 버렸고 И 그다음에 лодку 부친도 оставили, и 버렸어요. сети оставили, и отца 그리고 예수님 своего. 말씀을 И 따라갔잖아요. последовали за словом 여기 Иисуса. 버려뒀다는 말이 무슨 말이에요? Что же означает здесь слово «оставив»? 하나님께 맡겼다 그 말이에요, То есть это 여러분. означает, они все поручили Богу. 하나님께 맡겼다는 거예요. Богу все 그것보다 поручили. 더 안전한 게 어디가 있어요? Где еще найдется более безопасно, чем это? 또 누구든지 나를 따르려거든 Также, кто хочет следовать за мною, 부모, 형제, 친척 оставь своих родителей, братьев, родство свое. 다 버리라 그랬죠? А сказано оставить 그들하고 нужно. 좋은 관계를 맺지 말라는 얘기입니까? Ну что здесь имелось в виду? Хватит иметь хорошие отношения с ними. 하나님께 하나님께 Нет. 그 문제는 맡기라는 Поручи 얘기예요. весь этот вопрос Богу. 이해되셨습니까? Надеюсь, вы поняли? 문맥 안에서 그게 뭘 얘기하는지 정확하게 이해를 해야 Поэтому нужно 됩니다. четко понимать, что здесь имеется в виду в контексте. 뭐 부모도 버려뒀다 그러니까 부모 안 섬겨도 된다는 식으로 부모에게 효도 안 해도 된다는 식으로 하나님께만 드리면 А когда 틀린 говорят, 말이잖아요. 틀린 말. 완전히 что? 틀린 말입니다. что можно не служить больше, не почитать родителей, не помогать им, это совершенно неправильное суждение, что нужно только 그리스도인이 Богу. 부모를 올바로 섬기지 않는다. 그보다 악한 일이 어디가 있어요, 이 땅에서. Наверное, на этой земле самое злостное, когда люди не почитают своих родителей. 그건 아주 악한 Да? 일이에요. Это очень злое дело. 교회에는 헌금하면서 И либо церковь приносит пожертвования, 부모에게는 а родителям 일카 페이카도 도움을
абсолютно не оказывает никакой материальной помощи, даже в виде одной копейки. 그게 고르반 아니에요? Это и есть карван. 그게 외식 아니에요? Это же разве не лицемерие? 그게 잘못된 거 아니냐 그 Разве 말이에요. это не является плохим делом? 우리는 Поэтому 성경을 올바로 이해할 필요가 нам 있습니다. стоит именно правильно понимать Библию. 자, 그래서 본토 친척 아비집을 떠나야 됐고요, 아브라함은요. Итак, Аврааму нужно было оставить землю, родство, дом отца 우리도 своего. 어쩌면은 그런 상황이 우리 앞에 놓일 수가 있다는 거죠. То есть мы тоже, может быть, можем оказаться вот такой подобной 자, ситуации. 갈대아 우르에서 떠났어요. Вот оставили Ур 자, халдейский. 이 세상에서 떠난 거잖아요. То есть, 우상 숭배하는 получается, 세상, 악이 они- 가득한 세상에서 Оставили этот мир, да, полный всякого зла, 근데- идолопоклонства. 하란까지 갔어요. И 하란까지. вот они дошли до Харана. 우리식으로 얘기하면 Если по-нашему сказать это, 내가 하나님을 믿지 않다가 вот я не верил в Бога, 이제 교회는 다니게 됐어요. но в церковь стал ходить. 어떤 교회요? В какую церковь? 생명 없는 교회. Где нет жизни, 복음의 역사가 없는 교회. где вот нет действия Евангелия. 하란에서는 생명을 얻을 수가 없어요. То есть в Харане невозможно обрести жизнь. 그 어디 가야 돼요? Тогда куда нужно идти? 가나안까지 가야 돼요. До Ханаана нужно идти. 생명 있는 교회의 Да. 그림자라고 말할 수도 И можно 있어요. сказать, что Ханаан – это прообраз церкви, где есть жизнь. 그래서 구원받은 사람은 인정을 이겨야 된다. И поэтому спасенный человек должен преодолевать всякие человеческие привязанности, 생명 чувства. 없는 교회에 머무르면 안 된다. И нельзя оставаться в церкви, где нет жизни. 최선을 다해서 발을 들여놔서는 안 되는 겁니다. То есть нужно прилагать все усилия, чтобы не ступать ногой в такую церковь. 발을 들여놓는 순간 Момент, когда ты ступишь там ногой своей, 저수지 댐이 있는데 댐에 금이 가기 시작한 거예요. вот как водохранилище, да, бывает там в дамбе, и в дамбе начинается там маленькая трещина появляется, 나중에는 큰 문제가 생기는 и 거예요. потом это выливается в огромную проблему, катастрофу. 그래서 Поэтому, 아비집을 떠나라, 인정을 떠나라는 말은요. и поэтому оставь дом отца твоего, оставь всякие человеческие привязанности. 그리스도인이 인정을 떠나지 않으면 신령한 것이 깨달아지지가 않아요. Если человек, да, вот, если христианин будет держаться за человеческие привязанности, он не сможет уяснить что-то духовное. 그리고 그 문제가 해결이 될 때까지 하나님의 역사가 딱 멈춰버리는 거예요. И пока решается его проблема, вот действие Божие просто 이걸 приостанавливается. 가장 잘 알 수 있는 게 창세기 1장이거든요. И об этом можно очень хорошо узнать по книге Бытия, 1 главе. 하나님이 세상을 창조하실 Вот 때에 когда Бог сотворил этот мир, 큰 특징이 구별되는 거예요. 구별되는 거. там большая особенность, то, что было отделение, да? 빛이 있으라 그러니까 빛과 어둠으로 나뉘었죠. Когда он сказал, да будет свет, свет отделился от тьмы, 궁창 위에 물이 있고 궁창 아래에 물이 있을 때 땅이 딱 나뉘었잖아요. и 물과 когда 땅이 나뉘었잖아요. вода была над твердью и под твердью, да, это означает, что вода отделилась от суши, 그리고 3일째 되는 날도 각기 종류대로 채소들을 만들었잖아요. и на третий 구별되잖아요. день уже начал Бог создавать всякие вот эти растения, да, по родам их тоже пошло отделение. 한 사람이 구원을 받으면 Поэтому, когда человек получает один спасение, 동일하게 구별되는 역사가 있는 и в то же 거예요. время параллельно идет вот действие отделения. 잘못된 모임에서 구별되고 Отделяется от неправильного собрания, 잘못된 습관에서 구별되고 он отделяется от неправильных привычек. 잘못된 인간 관계 속에서도 구별되는 게 И 맞습니다. будет правильно, если будет отделяться от неправильных человеческих взаимоотношений. 새로운 관계 속에 들어가기 때문에 그래요. 하나님과. Почему? Потому что он ходит в новые взаимоотношения с Богом уже. 에스겔 16장 4절에 보면은 В книге Иезекииль 16:4, 하나님이 유대인들에게 когда Бог обращается к иудеям, 너의 난 것을 말하건대 вот я говорю вам о родстве вашем, то есть о рождении вашем. 아이가 태어났으면 탯줄을 잘라야 되는데 너희가 탯줄을 자르지도 아니하였고 При рождении в твоем день, когда ты родилась, пупа твоего не отрезали. 탯줄을 통해서 어머니 뱃속에서는 양분을 공급을 받았어요. Когда он находился в чреве мамы, через попу он получал все питательные 그런데 вещества. 세상에 태어났을 Ребенок, 때는 да? А когда уже ребенок рождается в 제일 этот 먼저 мир, 하는 일이 탯줄을 끊는 а 거잖아요. прежде всего нужно было отрезать пуповину. 이제는 공급원이 달라진 거예요. И там уже 공급원이. источник подкрепления уже будет другим. 하나님의 살아있는 말씀으로 사는 것을 배워나가기 시작하거든요. То есть человек уже начинает жить, научаясь тому, как жить по Слову Божьему. 그래서 정확하게 Словом 탯줄을 Божьим. 끊어야 되는 거예요. Поэтому нужно четко отрезать эту пуповину. 근데
인간 관계 안 좋은 습관들 덜렁덜렁 전부 다 뒤에 달고 다니는 거예요. Но он ходит постоянно с этим привязан, да, с человеческими взаимоотношениями, нехорошими привычками. Они все следуют за ним. 여기서부터 실패가 시작이 И 돼요. вот здесь начинаются неудачи. 예수님이 설교하실 때에 Когда Иисус проповедовал, 어머니하고 형제들이 찾아왔어요. когда мама его и братья пришли к нему, 제자들이 예수님께 얘기합니다. и ученики говорят Иисусу: 모친과 형제들이 왔습니다. «Вот твоя мама и братья твои пришли». 예수님 뭐라고 И помните, 말씀하시죠? что Иисус сказал? 누가 내 모친이고 누가 А 내 кто моя 형제들이냐? мать, кто мои братья? 되게 쌀쌀 맞죠? Ну, кажется, как уж безжалостно, говорит, да, как хладнокровно говорит так. 누가 내 모친이고 누가 내 Когда 형제냔 он говорит: 말이에요. а кто мои братья, кто моя мать? 이거는요. Это 거듭날 때에 когда у человека рождается свыше, 새로운 인간 관계, 새로운 영적인 관계 속에 들어가는 것을 얘기하는 здесь говорится о 거예요. том, что он входит в новые человеческие взаимоотношения, да, уже. 내가 육신적으로 어떤 관계를 맺고 있든지 Вот независимо от того, какие у меня вот какие-то физические взаимоотношения с кем-то, да, 본질적으로는 плотские, 달라지는 겁니다. но по сути своей я уже 그래서 отличаюсь. 구원받은 사람들이 형제, 자매, 어머니, 아버지가 되는 게 맞아요. И будет правильно, если вот спасенные мои братья и сестры, вот они становятся для меня и родителями кто-то, а кто-то братьями, 자, 근데 сестрами, 이제 마귀는 그래요. духовными. 마귀는 어떻게 해요? А дьявол что делает, что он говорит? 이제 애굽에서 이제 나가서 하나님께 제사 드리겠다 이스라엘 백성이 그러니까요. Когда израильский народ обратился к фараону и сказали, что они хотят выйти из Египта для того, чтобы принести жертву Богу там, 너희 남자들만 где-то. 다녀오라는 거예요. и он сказал: да пусть тогда мужчины выйдут. 그럴 수 없다고 하니까. Когда сказали нет, так 그러면 нет. 아이들은 두고 가라는 거예요. Тогда сказали: ну ладно, тогда оставьте детей своих здесь. 그것도 안 된다고 И 하니까. когда сказали нет, мы на это не 그러면 너희 пойдем, 가축은 두고 가라. скот тогда оставьте свой. 그것도 안 된다 И 그랬죠. когда израильтяне сказали 자, нет, не 그러면 пойдет. 마귀가 그칠 것 И 같습니까? как вы думаете, дьявол на этом остановит свои 오케이, действия? 광야로 나가가지고 하나님께 제사 지내는데 아이도 데려가고 여자들도 다 데려가라. И говорит: хорошо, идите вот в эту пустыню, там приносите жертвы своему Богу, да берите своих жен, и детей всех. 그 다음에 뭐라 그래요? И что он дальше сказал? Фараон: 그러나 너무 멀리는 가지 ну, 말라. правда, слишком далеко не идите. 근데 너무 Далеко. 멀리는 가지 말래요. Только далеко не идите. 너 하나님 믿고 교회 다니는 거 좋은데 Это хорошо, что ты веруешь в Бога, ходишь в церковь, 여기는 안 돼. но только здесь нельзя. 너무 멀리 가지 말라는 Имеется в 거죠. виду, что слишком далеко не надо идти. 하나님 믿는 거 좋은데 적당히 믿으래, То 적당히. есть, если веруешь в Бога, ну, а бы как веруй? 다른 사람 주일 오전만 가던데 그런 정도로 끝내라는 Тут 거예요. другие ходят в церковь раз в неделю, только до обеда, типа, ты тоже только так веруй. 한 사람이 구원받았다고 하고 Вот от того, что кто-то говорит, что он получил спасение. 적당하게 신앙생활을 한다. И вот недостойно живет духовной 그게 жизнью. 말이 됩니까? А вот это вообще является 우리의 логичным. 거듭난 영혼은 그런 삶을 기뻐하지 않아요. То есть наша родившаяся свыше душа, она не радуется такой жизни. 주님이 어떠한 사랑을 우리에게 Вот 부어주셨는데 какую любовь Господь излил на нас, 적당히 Да. 대충 하라고요? и что вот небрежно, а бы как это делать. 여러분 처음부터 정확하게 해야 돼요. Тогда с самого начала нужно определиться четко. 구원을 받으면은요 처음부터 적극적으로 순종하고 적극적으로 헌신해야 되는 То есть как 거예요. только получает спасение, с самого начала он проявляет активное послушание, активное действие должно быть. 그런 습관을 들이지 못하기 때문에 Вот от того, что у нас не вырабатывается такая привычка, 바람에 흔들리는 갈대와 같이 되는 и мы будем 거예요. как камыш, возветаемый ветром. 그게 습관이 돼버리는 И 거예요. это становится привычкой. 자, 그래서 인정에 붙들렸던 И 겁니다. поэтому он также был привязан с человеческими 우리는 이걸 взаимоотношениями. 넘어서야 됩니다. И мы должны выше этого встать. 우리도 동일한 시험을 만납니다. 실제로. На самом деле мы тоже встречаемся с такими же испытаниями. 자, 그 다음에 두 번째 문제가 И вторая проблема. 자, 창세기 12장 보시면은 Возвращаемся к 12 главе Бытия, 창세기 12장 10절입니다. 10 стих. Читаем. «И был голод в той земле, и сошел Авраам в Египет пожить там, потому что усилился голод в земле той». 하나님이 지시한 땅에서 흉년이 들었어요. 기근이 생겼어요. Вот они попали на землю, но там случился голод в той земле. 근데 아브라함이 И вот Авраам 식량이 있는 애굽에 거하려고 그쪽으로
방향 전환했지요. То есть он меняет направление в сторону Египта, где было довольно продовольствия. 자, 그런데 하나님이 아브라함에게 지시한 땅은 가나안 땅이에요. Но ведь Бог указывал землю ханаанскую Аврааму. Так? 가나안 땅에 무슨 일이 있어도 Что бы ни происходило на ханаанской земле, 하나님께로부터 복을 받으려면, 은혜를 받으려면 그는 가나안 땅 안에 있어야 되는 и чтобы 거예요. получить Божье благословение и благодать, он должен был находиться в земле ханаанской. 근데 Но 그리스도인에게도 마땅한 위치라는 것이 있는 겁니다. также у христиан бывает соответствующее свое место, 그래서 그리스도인은 그 자기의 위치를 잘 지켜야 돼요. поэтому христианин должен очень хорошо соблюдать место свое. 아브라함이 정해주신 위치는 가나안이에요. Вот какое место Бог определил для Авраама, это Ханаан. 가나안에서 굶어 죽는 한이 있어도 애굽으로 가면 안 되는 Даже 거거든요. если бы он умер от голода, да, в ханаанской земле, он не должен был отправляться 근데 в Египет. 애굽으로 방향 전환해 버렸잖아요. Но он поворачивает свое направление в сторону 이 Египта. 잘못된 겁니다. Это 이게. неправильно он поступил. 그래서 항상 기근, 먹고 사는 문제 때문에 돈 때문에 신앙을 소홀히 하거나 버리는 사람들이 항상 있는 거예요. И поэтому всегда были люди, которые из-за голода, из-за вопросов, как выжить, да из-за денег, они всегда вот жили неправильной жизнью духовной. 가만히 들어보면 육신적으로 합리적이에요. И если внимательно посмотреть, вроде бы вот с физической точки зрения, это было логично, да, 합리적인 рационально. 이유가 되지만 Вот причина вроде бы рациональная, 하나님 말씀과는 다르면 но если будет отличаться от Слова 그 길을 가면 Божьего, 안 되거든요. нельзя было идти по этому пути. 자, 그리스도인에게도 위치라는 것이 있습니다. Поэтому и у христиан есть место, которое он должен соблюдать. 한 사람이 거듭나면 반드시 하나님이 주시는 위치라는 게 있는 То 거예요. есть, когда человек рождается свыше, непременно есть место, которое Бог дает ему. 자, 시편 15편. Давайте откроем Псалом 15, 시편 15편 6절입니다. 15:6. 15 Псалом, 6 стих. 15편 6절 같이 한번 Давайте 읽어보죠. вместе прочитаем 6 стих, 574 страница. «Межи мои прошли по прекрасным местам, и наследие мое приятно для меня». 내게 줄로 재어준 구역은 아름다운 곳에 있다. «Межи мои прошли по прекрасным местам, 나의 기업이 거기서 실로 아름답도다 и 그랬거든요. наследие мое написано приятно для меня». 이스라엘 사람들이 가나안 땅에 들어갔을 때에도 Также израильтяне, когда вошли в ханаанскую землю, 기업이 주어졌던 거예요. им были даны вот эти наследия, да? 마찬가지로 우디엘의 свои. 우리도 거듭나면 Также мы, когда рождаемся свыше, 모스크바 교회에서 거듭났으면 если я родился в Московской церкви, 모스크바 교회라는 곳이 바로 하나님이 поэтому- 줄로 딱 재어놓은 구역인 거예요. и вот эта Московская церковь является для меня межой, да, 그러면 который Бог измерил. 일단 그 위치를 잘 지켜야 И 됩니다. поэтому, во-первых, я должен очень хорошо соблюдать это 근데 그 место. 위치를 지킬 수 없는 일들이 벌어지거든요. 틀림없이. Но, тем не менее, непременно возникают такие ситуации, когда ты не можешь соблюдать это место, 그 위치를 벗어나서 영적으로 잘 되는 사람은 없어요. но нет таких людей, которые духовно преуспевали, оставив вот это место. 육신적으로는 조금 나아질 수 있을지 몰라요. То есть, может, в материальном плане у тебя будет немножко 근데 лучше, 영적으로는 크게 손해봐버리는 но в 거예요. духовном плане ты несешь большой урон. 우리도 마찬가지예요. Поэтому то же самое мы. 기억을 더듬어 보면 Если посмотришь, то есть оглянуться на свою память, 모스크바에서 여러 가지로 살기가 경제적으로 а 어려우니까 поскольку немножко сложно было выжить материально, может быть, в 뭐 Москве, 다른 나라로 간다, ты 다른 уезжаешь 도시로 간다. в другое место, в другую 근데 страну, 가는 거기에 но вот там оказавшись, 교회가 없어요. нет церкви совсем, твоей церкви нет. 생명 있는 교회도 없는데 Нет церкви, где есть жизнь, 간다는 거예요. но ты, говорит, все равно он говорит, я поеду туда. 자, 그 사람들 어떻게 됐을까요? Ну что стало с ними, 어떻게 됐을까요? где нет церкви? Вот. Что с ними стало? 신앙적으로 크게 손해 본 То есть они в 거예요. духовном плане понесли большой урон. 그 믿음 붙들고 있지도 거의 있지 못해요. То есть вот там невозможно почти держаться за веру. 진짜 아. 거듭나면은요. Когда человек по-настоящему рождается свыше, 그러면은 тогда 다윗이 도망 다니면서 예루살렘 성전을 생각했던 것처럼요. вот то же самое, когда Давид находился в бегстве и все время вспоминал Иерусалимский храм, 주님의 교회를 생각하게 하나님이 도와주셔요. тогда Бог помогает, 생각나게 чтобы 하셔요. этот человек также вспомнил 그래서 о Господней церкви. 그리스도인이 자기의 위치를 바꾸려고 할 때는 Когда приходится менять свое место, 마땅히 바꿔야 되는 특별한 상황을 하나님이
하나님이 허락하시거나 Тогда либо Бог допускает ситуацию такую, да, что Он действительно должен поменять это место, 그리고 이동을 하려면 하나님하고 충분히 상의를 해야 되는, и 교제를 해야 прежде 되는 чем 거예요. двинуться куда-то, отправиться, он должен достаточно пообщаться с Богом 내가 или 움직이는 спросить 것이 совет. 이동해 가는 것이 하나님의 뜻인지 아닌지 Насколько воля Божия или нет, может быть, куда-то мне 하나님하고 двигаться. 충분하게 기도하고 상의하고 То есть нужно сполна помолиться перед Богом, посоветоваться с Ним. 명확하게 그렇다는 답이 나오지 않을 때는 움직이면 안 되는 И 겁니다. пока ты не получишь четкий ответ, да, не надо двигаться. 그런 건 가벼운 문제가 아닌 거예요. Потому что это нелегкий вопрос. 그 이동으로 말미암아서 신앙이 망가져 버려요. Потому 많은 что 손해를 보게 돼 из-за этого 있어요. передвижения ты можешь, либо твоя вера пойдет с марку там, либо много теряешь. вере. 구원받은 다음에 어떤 경제적인 어려움이 생길 수가 있습니다, 여러분. Да, действительно могут возникнуть какие-то материальные трудности после получения спасения. 아브라함도 순종하고 가나안에 들어갔는데 Вот Авраам 3년이 들어버렸잖아요. послушался Бога, да, вошел в ханаанскую землю, а там случился голод. 그러니까 점점 남쪽으로 И 내려갔어요. постепенно он стал двигаться в сторону 결국 юга, 애굽까지 들어가 и в 버렸잖아요. итоге дошел до 자, Египта. 애굽 들어가가지고 재물은 많이 얻었어요. Да, войдя в Египет, он обрел много имущества. 먹는데도 문제가 Да, уже 없었어요. проблем нет насчет еды. 근데 영적으로 많은 손실을 Но в 가져왔어요. духовном плане он понес большой урон все же. 어떤 손실이 있었을까요? Как вы думаете, в чем заключался этот урон? Потери в чем? 하갈을 달고 왔어요. 하갈. То есть он Агарь отправился 하갈을 туда. 통해서 이스마엘이 И ведь через 태어났잖아요. Агарь, да, родился Измаил. 이스마엘과 이삭 간에 갈등이 생겼잖아요. И возникла конфликтная ситуация между Измаилом и Исааком. 사라하고 하갈하고 갈등 생기잖아요. И также между Сарой и Агарью тоже был конфликт. 애굽에서 다시 가나안으로 돌아올 때 하갈 달고 오니까 가정에 여러 가지 문제가 생기는 거예요. 불화가 И 생기는 когда 겁니다. из Египта они опять возвращаются в Харан, столько дисгармонии, столько конфликтов было в семье и 그리고 между Сарой и Агарью. 아브라함은 애굽에서 돌아왔을 때 그 신앙이 회복이 됐거든요. Да, у Авраама-то вера восстановилась, когда он из Египта попал в Ханаан, 근데 вернулся. 롯은 А вот насчет Лота. 할 수 없이 삼촌 따라서 다시 가나안 땅으로 돌아왔는데 Он просто вынужден был, следуя за дядей, да, возвратиться опять в Ханаан. 마음에 뭘 가지고 왔어요? Но в душе с собой что он взял при этом? 애굽을 사랑하는 마음을 가지고 Вот эту 왔어요. любовь, привязанность к Египту он взял. 세상을 Да? 사랑하는 마음을 딱 품고 돌아온 То 거예요. есть этой любовью к этому миру он так и вернулся. 당시에 애굽이 가장 번영한 곳이니까요. А в то время Египет был очень процветающим царством. 마음에 있었는데 И вот это все было у него в сердце. 마음에 있는 것들은 밖으로 드러나기 От 마련이거든요. избытка, то, что у него на сердце, все это все равно наружу выходит. 가축에 물 먹는 것 때문에 목자들 간에 다툼이 Из-за 생겼잖아요. водопоя вот этих скотов, там, между этими пастухами возник конфликт, там ссоры были постоянные. 결국 아브라함을 떠나버리잖아요. И в итоге он оставляет Авраама, 결국 Лот, 소돔성에 들어가서 얼마나 낭패를 и 봅니까? попадает вот этот Содом, и сколько он терпит там всякие, много всего. 성경은 그가 неудач. 의인이라고 말하고 있거든요. Хотя 베드로 사도는 Библия, апостол Петр его все же называет праведником Лота. 만약에 베드로 사도의 이 언급이 없었으면 우리는 롯이 정말로 하나님의 사람인지 아닌지 구별하기 참 어려워요. Вот если бы не было упоминаний Петра, да, что он является праведником, нам было очень сложно, да, определить, он вообще праведник или нет. 그러니까 목자들의 다툼은 외적인 현상에 불과했어요. И поэтому вот эта ссора между пастухами, это было просто вот как бы внешнее проявление, 롯의 진짜 явление. 문제는 뭘까요? Истинная проблема Лота в чем заключалась? 마음에 애굽을 사랑하는 То, что 세상을 в 사랑하는 сердце 마음이 품고 있다는 것. он- 이게 원인이에요. Причина была в том, что он в сердце держал любовь к этому миру, к Египту. 목자들의 다툼이라는 기회를 틈타서 이것이 밖으로 드러난 거지요. Единственное, все это наружу вышло, да, через вот эти ссоры пастухов. 그래서 마땅히 위치를 지켜야 된다. И ты должен непременно хранить свое место. 있을 곳에 있어야 되고 Ты должен находиться там, где должен находиться. 있어서 안 되는 곳에서는 없어야 되는 거죠. И, естественно, не должен находиться там, где не должен находиться. 내가 마땅히 있어야 될 곳에 있는 것이 위치를 지키는 것입니다. Это то место, значит, если я буду находиться в том месте, где должен находиться, значит, я храню свое место. 아담과 하와를 창조하시고 에덴에다가 두셨어요. То же самое Бог, сотворив Адама и Еву, поместил их в Эдемском 이게 саду. 하나님이 주신 곳이거든요. Значит, это место Бог им дал. 한 사람이 구원받으면 То, когда один получает спасение,
너희는 내가 일러준 말로 이미 깨끗하였으니 내 안에 거하라. 나도 너희 안에 거하리라. Вы уже очистились через слово, данное вам. Прибудьте во мне, и я в вас прибуду. 내 안에 거하라. Прибудьте во мне. 가지는 나무에 붙어 있어야 된다고 요한복음 15장에 얘기했잖아요. Иоанна 15 написано, что ветвь должна пребывать на дереве, да? 붙어 На 있지 않으면 лозе. 아무것도 받을 수가 없어요. А если не будет пребывать, он ничего не 그래서 получит. 한 사람이 구원받으면 교회에 붙어 있어야 되는 것이 Поэтому это 맞습니다. будет правильно. После получения спасения человек должен прикрепиться к церкви. 어떤 경우에도 교회와 연결돼 있어야 돼요. То есть в 그리스도인들은. любом случае христианин должен быть соединен со своей церковью 왜? Божией. 항상 작은 틈이라도 생기면은요. Почему? Всегда, вот когда хотя бы маленькая трещина возникает, 그러면 성경과 다른 것이 꼭 그 틈을 비집고 들어와요. то это вот через эту щель трещин непременно входит то, что не соответствует Писанию. 그리고 마귀는 우리의 위치를 이동시키려고 자꾸 하는 거예요. И дьявол что он делает? Он постоянно старается, да, переместить 자, наше 보세요. место. 가장 쉽게 볼 수 있는 게 Вот самое такое, то, что мы легко можем увидеть. 나한테 지금 굉장히 어려운 일이 막 생겼어요. 급한 어려운 일이 Вот у меня 생겼어요. случайно, неожиданно, очень сложная ситуация возникла. 그럼 제일 먼저 나한테서 Да. 떠오르는 생각은 И 뭐예요? первое, сначала, какие мысли возникают при этом? 즉시 육신적인 수단과 방법을 찾으려고 그래요. Тут же я пытаюсь найти какие-то вот человеческие средства и методы. 이 문제를 어떻게 하면 Да? 해결할까? Вот эти плотские методы. Как решить мне эту проблему? 아무개한테 좀 도와달라고 할까? Может быть, обратиться к тому, чтобы он помог мне? 혹은 내가 일을 하나를 더 할까? Либо мне что-то сделать какую-то? 온갖 육신적인 방법들이 올라온단 То есть всякие 말이에요. вот эти плотские способы, методы возникают, да, 그 в 생각 голове. 붙들고 있으면 문제 생깁니다. И будет проблема, если буду держаться за эти мысли. 그래서 Поэтому 우리도 실제로 어려움 생기면 육신적인 수단, 방법, 강구를 제일 먼저 해요. наверное, мы тоже, да, как только возникают какие-то трудности, прежде всего прибегаем к каким-то плотским нашим 그래서 способам, методам. 어려움이 생길 때 Но когда возникают трудности, 그리스도인은 항상 더 주의해야 됩니다. 더 주의해야 христиане 돼요. именно должны еще всегда больше, да, быть осторожными, внимательными. 이건 주의해야 될 때다라는 걸 아셔야 됩니다. Нужно знать, что вот пора наступила, я должен быть очень 뭐 예를 внимательным. 들면은 우리 Например, 신호등에서 노란 불 딱 들어오면은요, когда на светофоре желтый свет загорается, 곧 신호 바뀌는 거잖아요. значит, означает, что вот-вот поменяется сигнал, 그러니까 어려움 생기면 свет. 노란 불이 들어왔다 이렇게 생각하면 И 돼요. поэтому думайте так, что когда трудности, это сигнал желтого света будет. 곧 어떤 일이 벌어질 수 있는 거예요. Значит, что-то вот-вот случится у меня. 그래, 아무리 어려워도 세상으로 내려가면 안 되는 건 당연한 거고요. Но это естественно, как бы ни было трудно, ты не должен возвращаться в мир. 구원받은 후에는 А после получения спасения 반드시 시험이 따라옵니다. 반드시. непременно следует потом испытания. 모든 하나님의 백성들, 그리스도인들은 항상 그랬습니다. Поэтому это было всегда у Божьего народа, у христиан. 그럴 때 어떻게 해야 될 것이냐? А как поступить тогда в таком случае? 최고의 비결은요. Это лучший, наверное, секрет 구원받은 사람들이 모인 곳에 붙어 있는 거예요. держаться за собрание спасенных людей. 그러면 30배, 60배, И 100배 тогда 결실해요. ты будешь приносить плоды 30, 60, 100 раз. 자, 가지가 Вот ветвь, 비바람이 불면은 когда дует дождь или ветер будет, 나무에 붙어 있으려고 안간힘을 Да. 써야 되는 거예요. он должен прилагать все усилия, чтобы пребывать на этой ветке, на этой 끝까지 붙들고 дереве. 늘어지면 Если до конца он будет держаться, 마침내 열매를 и 맺어요. наконец-то он будет приносить плоды. 그러니까 마귀도 이걸 잘한단 И 말이에요. об этом хорошо ведает дьявол. 그래서 마귀는요, 우리의 위치를 이동시키려고 갖은 방법을 다 사용합니다. Какие только способы, методы не использует дьявол, чтобы мы поменяли свое место. 우리는 특별히 마지막 시대를 살아가고 있다는 걸 А 압니다. мы знаем, что мы живем особенно из последних времен, 우리는요, 보통 그래요. а мы обычно так делаем. 내 한 사람의 신앙을 보존하는 것으로 만족하는 경향이 있는데요. Вот есть такая тенденция, главное, чтобы мне сохранить свою веру. Я буду доволен этим, 안 됩니다. но так нельзя. 그건 이기적인 거예요. Это чисто эгоизм. 하나님이 교회에 우리를 Ведь 참여케 했다, 모아두었다 그 말이 무슨 Что 말이겠어요? означает, что Он собрал нас в одной церкви, привел 이기적인 меня. 신앙이 아니고 공동체 함께 하는 신앙생활인 거예요. Потому что мы живем не один в своей духовной жизни, да, вот, а вместе со всеми 서로 духовной 붙들고 있어야 жизнью. 되는 거예요. Значит, мы должны держаться друг за друга. 어려울 때일수록 더욱더 서로를 붙잡아야 И чем 되거든요. больше трудностей, мы должны еще больше держаться друг за друга. 제가 블라디카프카스 가면은 늘 좋아하는 풍경이 있어요. Вот когда я бываю во Владикавказе, вот есть один пейзаж, который мне очень нравится. 블라디카프카스가 가까워져 가면은 Как приближаясь к Владикавказу,
갈 때마다 카프카스 산맥을 보고 싶어요. Вот всегда мне хочется увидеть Кавказские хребты, когда я там бываю. 어떨 때는 못 볼 때도 있어요. Бывает так, что 구름 я 때문에. не вижу там. 근데 그거 왜 보고 싶을까요? А почему мне все же хочется увидеть эти кавказские вершины горные, 마치 хребты, 사람들이 как будто как люди? 그리스도인들이 어깨 동무 딱 하고 Христиане. 둥들이 서 있는 같은 느낌이 드는 거예요. Такое 늘 볼 чувство, 때마다. каждый раз, когда смотрю, как будто христиане встали, да положили руки на плечи и держатся. 하나님이 И думаешь, 눈에 보이는 자연을 наверное, 통해서도 Бог через 교훈하시는구나. видимую природу пока учит нас. 여러분 신앙생활은요 내 혼자 하면 안 되는 Поэтому ни в 거예요. коем случае нельзя одному жить духовной жизнью. 서로를 붙들고 함께 가는 겁니다. Это 함께. когда мы, держась вместе, да, вместе идем. 자, 그래서 Поэтому 마지막 때에는요 И последнее особенно 내 время. 안에 거하라는 말에 특별히 유념을 해야 되고 Особенно нужно обращать внимание, да, к этому слову «прибудьте во мне». 히브리서 10장에 보면은요 10 главе Евреям. 모이기를 패하는 사람들의 습관과 어떤 사람들의 습관과 같이 하지 말고 Нет, не подражайте тем людям, их привычкам, тех людей, которых оставляют свои собрания. 그날이 다가옴을 볼수록 더욱 그리하자 모이기를 더욱 И 힘쓰자 тем больше 그랬어요. подвязайтесь собираться с приближением оного дня, сказано. 여러분 잘 모이는 사람이 더 안전하다는 거 아십니까? Знаете ли вы, те люди, которые очень хорошо собираются, они находятся в более безопасном 모이는 것을 состоянии. 가볍게 하는 사람은요 신앙도 가벼워지는 거예요. А кто небрежно относится к собранию, значит, и тогда и вера его становится легкой, легкомысленной. 왜? Почему? 모였을 때에 Вот когда мы собираемся, 공급이 있거든요. тогда мы 공급. подкрепляемся чем-то. Да? 무엇을 공급받든지 공급받도록 돼 있어요. Чем-нибудь да подкрепляемся 내게 필요한 обязательно. 것을 공급받아요. 각 사람이. Именно каждый человек подкрепляется тем, что ему необходимо. 근데 모이는 것을 가볍게 여기고 Но когда небрежно относимся к 최선을 собраниям, 다하지 да, 않으면은요 не прилагаем все усилия, 공급이 없으니까 힘이 да, 없는 거예요. из-за отсутствия подкрепления становимся бессильными. 여러분 힘없는 사람 특징은 뒤처지는 거거든요. А вы же знаете, особенность бессильных людей, что они отстают. 이스라엘이 광야에서 뒤처지면 뒤에 누가 Да. 있어요? Когда израильтяне отставали, кто-то, да, в пустыне, за ними кто был? 아말렉이 와요. 아말렉. Амаликитяне уже приближались. 아말렉에게 붙들려 갑니다. И ты становишься добычей Амалика. 에돔의 후손 육신을 얘기하고 То 있는데 есть здесь говорится о плоти нашей, о потомках 자기 육신의 Едома. 정욕에 끌려다녀 버려요. 결국에는 Когда в итоге человек будет идти за человеческим вожделением плоти. 공급이 없기 때문에 힘이 없어서 그런 거거든요. Потому что это все происходит из-за отсутствия подкрепления, нет сил. 그다음에 비둔한 자, 뚱뚱한 자도 잡혀간다 И 그랬잖아요. точно так же становится добычей. 교회 안에 뚱뚱한 사람들이 꼭 있어요. И в церкви есть своеобразные духовные вот, точные люди. 몸이 뚱뚱하다는 말이 Ни в 아니고 коем случае я не имею в виду плоть их. 이것저것 많이 잡수셨는데 Получается, он многим чем питается, 교회 안에서 손가락 하나도 안 움직여요. но даже пальцем не двинет церкви. 교회 안에서 자기가 움직이는 것은 입술밖에 없어요. То есть единственное, что у него работает, только его уста, язык его. 입술만 움직이고 있어요. Язык только уста работают. 그러니까 당연히 살찌지요. Естественно, будут уточняться только. 결국은 И в итоге 뒤처져요. 행군에서. будет отставать от этого 그 марша. 아말렉의 먹이가 되는 거예요. Значит, становишься добычей, кормом для амаликитян. 그래서 안 먹는 것도 문제고 И проблема, когда человек вообще не кушает. 먹고 Да. 안 움직이는 것도 문제고 Проблема, когда кушает, но не двигается. 우리가 이렇게 말씀을 듣는 이유는 먹는 거예요. 먹는 Вот 거. почему мы слушаем Слово Божие? Чтобы напитаться. 왜 Да? 먹어요? А для чего 먹은 питаемся? 힘으로 Чтобы как наелись, сила есть, 행동하기 위해서예요. И чтобы с 실천하기 этой 위해서. силой 하나님의 말씀을 이루기 위해서. чтобы притворять Слово Божие, двигаться. Так? 성경 많이 아는 것으로 자랑하지 마세요. Не будем хвалиться тем, что много знаем из Библии. 뭘 자랑해야 돼요? О чем мы должны 주 хвалиться? 안에서 우리가 자랑할 게 뭐가 있어요? Вот Господи, да, 예수 чем мы 그리스도의 можем 십자가 외에는 없어요. похвалиться? Только крестом Иисуса Христа. 뭔가 드러내고 싶으면 Если хочется все же выделиться, 조용히 하나님 뜻대로 사세요. лучше 조용히. тихо, по воле Божией 교회 жить. 안에서도 입 딱 다물고 조용히 나한테 맡겨진 일 하세요. 충성되이. Да, и молча будем верно или преданно исполнять порученное мне дело. 그 입술만 살아가지고 А когда только уста у тебя 막 живы, 그냥 자기가 뭐 성경 좀 많이 알면은 뭐 그냥 신앙도 대단한 것처럼 если он думает, что если много знает из Библии, то и вера у него сейчас ого-го на высоте. 아말렉에게 곧 잡혀갑니다. Нет, скоро он станет добычей амаликитян. 곧 잡혀갈 거예요. Тут же будет добычей. 자, 그다음에 이제 세 번째로는요. И в-третьих, затем, 잠깐 얘기했는데 вот я кратко уже сказал, 창세기 13장에 보면은 в 13 главе Бытия, 13장 5절에서 7절입니다. с 5 по 7 стихи читаем. 13 глава Бытия, с 5 по 7 стихи. «И у Лота, который ходил с Авраамом, также был мелкий и крупный скот и шатры,
И непоместительна была земля для них, чтобы жить вместе, ибо имущество их было так велико, что они не могли жить вместе. И был спор между пастухами скота Авраамова и между пастухами скота Лотова. И Хананеи и Ферезеи жили тогда в той земле. 8절, 9절도 같이 한번 읽어보죠. Также 8-9 стихи. «И сказал Авраам Лоту, да не будет раздора между мною и тобою, и между пастухами моими, пастухами твоими, ибо мы родственники. Не вся ли земля пред тобою? Отделись же от меня, если ты налево, то я направо, а если ты направо, то я налево». 아브라함이 롯에게 나를 떠나라 그랬어요. Вот когда Авраам сказал Лоту, да, можешь отделиться от меня. 이때 어떻게 해야 돼요? И в этот момент что нужно было делать? 삼촌 무슨 말씀이십니까? Сказать: дядя, о чем ты говоришь? 제가 Да. 삼촌을 떠나다니요. Как я могу оставить тебя, дядю? 저는 삼촌을 결코 떠날 수가 Не, 없습니다. я никогда. 붙들어야 돼요. Я должен держаться за тебя, никогда тебя не оставлю. 왜? Почему? 아브라함의 하나님 Потому 때문에 что 그래요. 아브라함의 из-за 하나님. Бога Авраама. 롯은 아브라함을 따라서 가나안까지 온 사람이에요. Ведь Лот же, следуя за Авраамом, дошел до Ханаана. 하나님은 아브라함을 통해서 역사하고 계셨던 거거든요. И Бог действовал через 자, Авраама. 그래서 아브라함이 이렇게 Поэтому- 얘기합니다. И тогда Авраам 나를 говорит 떠나라 так: 그러면은 если хочешь отойти от меня, 이게 교회 떠나라 그런 것처럼 이게 두려운 말이 돼야 되는데 на самом деле, да, если хочешь отделиться, это должны быть сложные, очень грозные слова для нас. Это равносильно тому, если хочешь отделиться от церкви. 애굽 사랑하는 마음 딱 들어와 있으니까요. Поскольку 태도가 달라요. у Лота была любовь все же к Египту, поэтому он по-другому уже 9절에 보면은 네가 относится. 좌하면 나는 우하고 네가 우하면 나는 좌하리라. В 9 стихе: если ты налево, то я направо, а если ты направо, то я налево. 여러분 이 말 한번 생각해 보세요. Вот давайте подумаем над этими словами. 아브라함과 롯이 있는데 Есть Авраам, есть Лот. 무언가를 선택을 해야 된다면 Нужно сделать выбор какой-то, да? 누가 먼저 선택하는 게 옳아요? Что будет правильно? Кто должен сделать выбор первый? Кто это должен сделать? 아브라함이에요. Авраам, по идее, должен. 아브라함에게 권리가 Да? 있는 거예요. Потому что у Авраама было право 근데 아브라함이 어떻게 выбора. 하고 있어요? Тем не менее, что он делает? 롯에게 양보하고 Он 있잖아요. как бы уступает Лоту, 네가 좌하면 나는 우하겠다. что если ты налево, то я направо. 아브라함은 왜 이렇게 말했을까요? Как вы думаете, почему Авраам так 자기가 сказал? 먼저 선택할 권리가 있는데 어른으로서 Да? Будучи взрослым, да, он имел полное право сделать выбор первым. 하나님의 선택을 받아들이려고 했던 거예요. Потому что все же он хотел принять Божий выбор. 그래서 네가 선택하면은 То если хочешь, если ты сделаешь выбор, 나머지가 내 몫이 되는데 остальное, ладно, пусть будет я 이건 уже делать. 하나님이 내게 주신 것으로 이렇게 판단을 하는 И 겁니다. он рассуждал так: значит, это мне от Бога 그러니까 будет. 롯이 10절에 뭐라고 돼 Поэтому 있어요? 10-м Лот что говорит? 롯은 그런 거 상관없어요. То есть Лоту все равно. 10절에 이에 롯이 눈을 들어 요단 들을 바라보았다. Что сказано? Он возвел очи свои и видел всю окрестность 수알까지 Иорданскую. 그냥 땅에 물이 넉넉한 거예요. И до Сигора, там вода, там все орошалось 눈에 водою. 보이는 것을 따라서 선택해 버린 거. 눈에 есть- 보이는 것. То есть он делает выбор на основе увиденного. 눈에 보이는 것을 따라가서 결국은 애굽에 소돔까지 들어가 버린 То есть 거잖아요. держится за видимое, и в итоге он доходит до Содома. 소돔 사람들 어떻게 살아요? А как жили жители Содома? 집을 짓고 살아요. Они же дома строили, жили там, 근데 дома. 아브라함하고 살 때는요. А когда он жил с Авраамом, Лот, 장막 짓고 살았어요. 장막. они строили шатры и жили там. 그래서 유대인들 직업이 가축 기르는 거니까 И поскольку профессия вот этих иудеев – это выращивать скот, 언제든지 이동 준비하고 то 사는 есть 거예요. они всегда жили, да, в готовности куда-то 집을 передвигаться. 짓고 살았다 그 말은요. А что, строили дома и жили, да, что означает? 육신의 만족을 위해서 이 땅에서 천년 만년 살 생각한 거예요. Что для удовлетворения плоти ты мечтаешь прожить на этой земле 1000, 10 000 лет. 아브라함은 당연히 선택할 우선권이 있었지만은 조카에게 양보했잖아요. Итак, Авраам имел полное право сделать первый выбор, но он уступает 우리가 племяннику 이 Лоту. 세상에 살 때에 Поэтому, живя в этом мире, 육신에 속한 사람에게 양보할 수 мы 있습니다. можем, да, пойти на уступку вот тем людям, которые живут по плоти. 우리 세상 살면서 육신에 속한 것은 조금 포기해도 괜찮아요. И живя в этом мире, то, что относится к плоти, мы можем от чего-то отказаться, пожертвовать этим. 그리고 실제로 да? 인생을 살면서 포기해야 될 때가 있기 И 마련이에요. это естественно, что живя в этой жизни, бывают такие моменты, когда нужно отказываться от чего-то житейского, плотского. 육신적인 것을 포기할 때에 И когда нам приходится отказываться от плоти, от
Лотского. 그때 비로소 하나님의 신령한 것들이 보이기 И 시작하는 тогда 거예요. впервые ты начинаешь видеть от Бога что-то духовное. 그래서 우리는 조금 손해보고 사는 거 괜찮아요. Поэтому нормально это, что мы где-то что-то теряем, да, 육신적인 거 урон 조금 잃어도 несем, 괜찮아요. что-то связано с плотью мы теряем, ничего. 근데 신앙적인 거, 영적인 것은 잃으면 안 되는 Но ни в 겁니다. коем случае нельзя терять, что относится к нашей вере, к духовной сфере. 결국은 하나님의 보호에서 떠나버린 거잖아요. Это получается, 롯은. ведь Лот, значит, отошел от защиты Божией. 자, 소돔성을 하나님이 심판하실 때에 Вот когда Бог судил город Содом, 아내는요. жена его 하나님 말씀 어기고 뒤를 돌아보았죠. пошла против Слова 소금 Божия, 기둥 됐죠? оглянулась и назад и превратилась в соляной столб. 두 딸의 약혼했던 사위들은 И вот эти зятья, которые должны были стать мужьями этих двух дочерей, 소돔 심판한다는 얘기 듣고 농담으로 여겼다고 그랬잖아요. сказано, что они подумали, что это шутка, услышав весть о том, что падет скоро Содом. 하나님의 사람 롯의 영향력이 전혀 없는 거예요. То есть абсолютно не было влияния этого Лота, хотя он был Божьим 그리고 человеком. 심지어 두 딸은 아버지를 술 먹이고 И более того, две 잘못된 дочери 행동하잖아요. напоили отца и пошли на неправильные поступки. 그러니까 Поэтому- 그리스도인답 전혀 하나님 백성답지 않은 것들만 가지고 있는 거예요. То есть у них было только то, что абсолютно не соответствует Божьему человеку. 왜 그랬을까? А почему так произошло? 애굽으로 내려갔을 때 아브라함하고 Когда Лот с Авраамом спустились в Египет, 잘못됐다는 거 알고 가나안으로 돌아왔을 때에 아, 버리고 와야 되는 것들이 있는 거예요. 버리고 와야 и когда они 되는 거. поняли и вернулись в Харан, они взяли с собой то, что должны были оставить в Египте. 세상 풍속, 세상을 사랑하는 건 Обычаи 버려야 되는데 этого мира они должны были оставить все 그게 это. 달콤하고 좋은 거예요. Но для них это было сладостно, 그러니까 хорошо. 마음에 딱 품고 И 가끔 поэтому- 묵상했던가 봐요. И, видимо, держали это в сердце, иногда размышляли над этим. 그러니까 세상이 들어와 있으니까 И поскольку мир уже вошел в них, 그러면 тогда- 어때요? 죄나 세상이 내 마음에 들어오면 어떻게 돼요? а когда грех или мир этот ходит ко мне, что бывает? 그리스도인의 마음은 어두워집니다. Вот это сердце у христиан, оно становится мрачным. 어두워지면 어떤 문제가 А 생겨요? когда мрачнеет, какие проблемы возникают? 눈까지 어두워져요. И даже глаза уже плохо видят. 올바로 분별하거나 선택할 수가 없는 Ты уже не 거예요. можешь четко отделить что-то, разделить и сделать выбор. 필연적으로 잘못된 선택을 하게 되는 То есть в 거예요. итоге неизбежно ты делаешь плохой выбор. 소돔에서 그런 재앙을 당한 거죠. Вот такое бедствие постигло в Содоме Лота. 소돔성 멸망할 때 롯이 스스로 자기 발로 소돔을 떠날 힘조차 없었어요. Вот когда уже пошла вот эта гибель Содома, да, вот у Лота даже сил не было самому выйти оттуда. 어떤 신앙적인 모습도 가지고 있지 않았어요. Абсолютно ничего духовного в нем не было уже. 아무것도 Да? 없었어요. Ничего не было у Лота. 천사가 끌어냈어요. Что 끌어내. ангелу пришлось его вытащить оттуда. 믿음은 있었기 때문에 그럽니다. Но все же вера была. 자, 그래서 그리고- 이삭도 예를 한번 들어봅시다. Пример Исаака. 창세기 26장에 В 26 главе Бытия, 이삭이 우물을 파면은 когда Исаак рыл колодец, 그랄 목자들이 와가지고 우물을 메우고 пастухи из Герара приходили, и они закапывали эти колодцы. 또 파면은 Да. 또 메우고 Исаак опять рыл, те опять закапывали. 이런 일이 반복이 И все это 되잖아요. повторялось несколько раз. 자, 그런데 Но, 왜 이삭이 그랄로 갔을까요? а почему Исаак попал в Герар? 그랄이 И 어디냐면은요. где находится этот Герар? 이스라엘에서 애굽으로 가는 그 중간에 있는 곳이에요. Он находился посередине пути между Израилем и Египтом. 오늘날에 На сегодняшний день 뭐 하여튼 뭐 가자 지구 아래쪽쯤 될 это она 거예요. где-то внизу сектора Газа. 사실 거기에 있어서는 안 되죠. А там нельзя, он не должен был находиться, 거기가 고향이 아니거든요. потому что это не его родное место. 하나님이 흉년이 드니까 애굽 내려가려고 이삭이 그랄 거쳐서 애굽까지 가려고 했는데 когда 하나님이 못 가게 막으신 거잖아요. Голод, да, и когда вот как раз Исаак собирался вот отправиться в Египет, он остановился в Гераре, и Бог не хотел, чтобы он отправился в Египет, сделал так, что он остановился и жил в этом Гераре. 애굽에 내려가는 것을 포기했다. 육신적인 것을 포기한 То 겁니다. есть, получается, он сдался, решил не отправляться в Египет, то есть он оставляет что-то плотское. 그럼 하나님은 이삭의 발걸음을 돌리셔야 돼요. И тогда Богу нужно было повернуть стопы назад этого Исаака. 우물만 파면은 Поэтому, 덮어버리고 как 해가지고 только он 마지막에 부엘세바까지 가잖아요. рыл вот этот колодец, другие закапывали, и в конце концов он добирается до Виильзевула.
더 이상 우물 얘기 안 나옵니다. И больше же там не упоминается Да. о колодце 왜 부엘세바에서 멈췄을까? Версавина. А почему он остался в Версавии? Все же это Версавия. Почему он 왜 там 그랬을까요? остался? Почему? 이스라엘 땅을 얘기할 때에 Вот когда речь идет об израильской земле, 단에서부터 부엘세바까지. вот часто говорят от Дана до Версавии. 부엘세바는 이스라엘 가장 남쪽에 있는 도시거든요. А Версавия – это самый южный город в Израиле. 하나님이 지시한 가나안 땅의 가장 남쪽에 있는 도시입니다. Это самый южный город на земле ханаанской, который указал Бог. 이삭이 이삭. 위치를 벗어났어요. Он оставил свое место, получается. 애굽까지는 들어가지 않았지만 И хоть и не вошел в Египет. 우물을 팠다 그 말은 뭐예요? Что означает, что он рыл колодец? 거기 정착하려고 했다 그 Значит, 말이잖아요. он собирался там остаться жить. 하나님은 어떻게 해요? А что Бог делает? 우물을 막고 Он закрывал эти колодцы, 또 закапывал, 우물을 막고, опять 그래가지고 закапывал 계속 колодцы. 이동시켜가지고 И 어디까지요? без конца он передвигался, и 하나님이 докуда 지시하는 땅 남쪽 부엘세바까지 딱 до 들어가게 만들어 этого 놓은 거예요. Бог сделал так, что он вошел в этот южный город Версавию, который указал ему Бог, это на 그 Ханаане. 부엘세바에 들어갔을 때에 И когда он вошел в эту Версавию, 그 다음부터 하나님의 은혜와 복이 시작이 되거든요. и с тех пор начинается, он получает Божье благословение и благодать. 하나님의 은혜를 받고 싶으면 Если хотим получить Божью благодать, 하나님이 자기에게 주신 그 위치를 Значит, 잘 지키는 게 мы 필요해요. должны хорошо соблюсти то место, которое указал нам Бог. 자, 우리들도 마찬가지예요. Вот касается это всех нас. 실제로 교회 안에서 Когда реально в церкви, 형제 자매들 간에 갈등이 생길 수도 있고 다툼을 겪을 수도 있어요. также между братьями и сестрами могут быть недоразумения какие-то, 혹은- может быть споры, ссоры, 혹은 격렬하게 변론할 수도 있어요. 그죠? конфликты, либо бывают ожесточенные диспуты, какие-то 왜? споры. 교회는 Почему? Потому что церковь 아주 그냥 경건한 사람들만 모여 있는 게 아니잖아요. это же не то место, где собираются только благочестивые люди. 교회는 예수님 피로 구속받은 사람들이 모여 있고 В церкви собираются люди, искупленные кровью Иисуса 아직은 Христа. 성숙하거나 충분히 변화되지 않은 사람들로 이루어져 있단 말이에요. То есть оно состоит также из тех людей, которые еще не достигли зрелости, не изменились как 그러니까 следует. 당연히 욕심적인 문제들로 부딪히면 있는 게 정상이지요. И поэтому нормально, когда мы сталкиваемся с какими-то вот моментами, что свойственно плоти нашей. 그때 우리가 배워야 될 게 А 뭐예요? вот чему мы можем тогда научиться? 이삭을 떠올리세요. 이삭. Давайте вспомним Исаака. 우물을 팠더니 Он рыл колодец. 그랄 목자들이 와서 메꿔버렸네요. Герарские пастухи пришли и закопали его. 고대 세계 속에서는 이거 전쟁 날 일이에요. То есть в древнем мире это было поводом для войны. 천천히 하세요. 근데 이삭이 다 타부탄하고 옮기잖아요. Но Исаак не спорит с ними, он просто передвигается на другом месте, начинает рыть колодец. 여기서 우리가 배워야 할 게 두 가지가 있는데 Вот два урока мы должны получить тут. 그리스도인은요. Что христиане, 신앙생활을 하면서 живя духовной жизнью, 용서하는 법도 배워야 돼요. должны научиться вот как прощать других людей. 여러분, 그리고 Также, 지는 법을 배우세요. и также нужно научиться, как проигрывать. 지는 법 잘 배우고 계십니까? Вы хорошо учитесь этому, как проигрывать. 서로 갈등할 때에. Вот когда идет конфликт между. 지는 법 좀 배우세요. Пожалуйста, научитесь вот этому способу проигрывать. 끝까지 목소리 높이지 마시고요. Не надо до конца возвышать свой голос. 목소리 높이는 사람은 진 거예요. Кто возвышает свой голос, наоборот, он проиграл. 근데 져주는 사람은요. И кто идет на уступку, проигрывает. 자기가 오라도 져줘요. Даже он прав, да, но он проигрывает. 잘못한 것 없어도 Он ничего плохого не сделал. 문제 삼으면 Вины нет. Но когда 먼저 사과해요. когда возникает проблема, он прежде первый извиняется. 그것이 신앙이 성숙할 때 가능한 거예요. Но это возможно только когда человек достиг зрелости в вере. 그러면 실제로 나를 보면 어때요? И тогда, когда я оглядываюсь на себя, как? 구원받은 지가 언젠데 Сколько лет назад я получил спасение, 아직까지도 얼굴 붉히고 목소리 크게 내냐 그 말이에요. и до 교회 сих пор я 안에서. буду краснеть лицом и с красным лицом буду возвышать свой голос в церкви. 교회 안에서 그런 정도 할 수 있으면은요. Если я позволяю себе это в церкви, 교회 밖에서는요. а что тогда вне церкви? 더 하지 덜 하진 않을 거예요. Вряд ли он будет меньше этого делать, наоборот, еще больше делает это. 여러분 지는 법을 잘 배우고 계십니까? Вот вы хорошо учитесь этому способу проигрывать. 잘 지셔야 돼요. Мы должны хорошо уметь проигрывать. 그걸
하지 못하는 사람은 아직도 제자리 걸음 신앙이에요. 아주 어린 거예요. Кто не может этого сделать, значит, он до сих пор еще вера младенческая топчется на одном месте. 아셨습니까? Вы знаете об этом? 이거 중요한 얘기예요. На самом деле это важно. 우리가 세상은 이겨요. Мы можем победить этот 주 мир, 안에서. Господи, можем победить 근데 교회 мир. 안에서 형제 자매들과 다툼이 있어는요. Но когда конфликтуем с братьями и сестрами в церкви, 할 말은 하세요. да, что нужно сказать, я скажу. 온유하고 겸손하게 하세요. Правда, это делаю в кротости и смирении. 근데 상대가 계속 주장하면 Но когда мой оппонент без конца будет настаивать на своем, 멈추세요. я лучше остановлюсь. 져주세요 그냥. Пойду на проигрыш. 비웃고 져주지 말고 진짜 겸손하게 그냥 Только не с насмешкой 알겠다고 뭐 этой. 같이 기도하자라든가 А в 아니면 смирении 우리가 скажите. 서로 좀 더 시간을 가지고 생각을 좀 해보자라든가 뭐 Давай лучше будем молиться, давай еще дадим время, поразмышляем, еще 뭔가 подумаем. 감정이 올라오면 올라온 대로 하면 안 되는 거예요, 그리스도인은. Не надо идти на поводу христиана, на поводу своих чувств и эмоций. 예수 그리스도의 피라는 브레이크를 주셨잖아요. Вот Бог даже нам, Иисус дал нам вот этот тормоз в виде крови своей. Так ведь? 브레이크가 있는데 브레이크를 쓰지 않으면 어떻게 되는 거예요? Если есть тормоза, и не будем использовать, что будет дальше? 교통사고. Вот авария будет на дороге. Так? 다퉈가지고 어느 한쪽이 다치면 교통사고지요. Если будем, допустим, при конфликте какая-то сторона понесет урон, это получается авария произошла. 그리고 И 어느 한쪽이 실족할 수도 있어요. одна сторона может при этом приткнуться. 자, 그래서 Поэтому 우리에게도 실제로 다툼이 있을 수 있다는 у нас 거. тоже действительно могут быть конфликты, 내가 지고 когда я проиграю, 또 져주고 이렇게 하다가 보면은요. когда буду уступать, и тогда 나에게는 뭐가 와요? что ко мне придет при этом? 하나님의 은혜가 오게 돼 있어요. Божья благодать придет. 하나님이 내게 복을 주신다는 거를 실제로 경험하게 될 Ты 거다 на 그 самом деле 말입니다. испытаешь на себе, что Бог тебе дает благословение. 여호와의 선하심을 맛보아 안다 그랬는데 맛을 보게 된다 그 То есть 말이에요. вкусите благость Господа, мы вкусим это. 그냥 이 성경에 죽어 있는 글자가 기록이 된 것이 아니고 Поймите, что в Библии не написаны какие-то мертвые буквы. 성령이 역사하시면 Когда идет действие Святого 이 Духа, 약속하신 말씀이 살아서 성취된다는 것을 경험하게 된다 그 мы 말이에요. испытаем на себе, что вот эти написанные слова, они оживут и притворятся. 자, 그다음에 이제 Затем 롯이 전쟁으로 인해서 포로로 잡혀가는 일이 성경에 기록이 되어 И в Библии написано 있습니다. о том, как случилась война, и Лота в этой битве взяли в плен. 창세기 14장 9절. В 14 главе Бытия, 9 стихе, 9 стих читаем. «С Кедорлаомером, царем Еламским, Фидалом, царем Гаимским, Амрафелом, царем Синаарским, Ариохом, царем Еласарским, 4 царя против 5». 여기 12절 읽어보시면은요. А в 12 стихе «И взяли Лота, племянника Авраамова, жившего в Содоме, и имущество его, и ушли». 같이 읽읍시다. 14절에서 16절. Теперь 16 стих вместе читаем. «И возвратил все имущество, и Лота, сродника своего, и имущество его возвратил, также и женщин, и народ». 자, 여기 보면은요. Вот здесь мы читаем. 롯이 포로로 잡혀간 거예요. «Взяли Лота в плен». 근데 자기 집에서 길리운 병사들을 데리고 단까지 가서 조카 롯을 구해왔다고 돼 Но 있거든요. написано также, что Авраам взял свое личное войско, да, дошел до Дана и освободил этого Лота. 단이 어디죠? А где находится Дан? 헐몬산 아래예요. 헐몬산 Это 아래. под горой Ермон. 그러니까 가장 북쪽이에요. Это самая северная конечность. 제가 말했잖아요. 단에서 Я же 부엘세바까지. говорил, от Дана до Версавии. 단은 가장 북쪽에 있는 도시예요. Поэтому Дан находится на самом севере. 아브라함이 남쪽에서 북쪽까지 올라가 가지고 기어이 Получается, Авраам 롯을 с 구해내잖아요. самого юга добирается до севера, да, и еле-еле возвращает своего сродника. 롯의 위험을 하나님이 듣게 하셨고 То есть Бог сделал так, чтобы Авраам услышал, что Лот находится в опасности. 그리고 롯의 어려움을 들었는데 아브라함이 가만히 있으면 어떻게 돼요? И разве мог Авраам да, остаться без дела, да, ничего, если он слышал об опасности
그럼 Лота. 아브라함이 잘못한 거예요. И тогда бы Авраам неправильно поступил, если бы не 듣고 가만히 послушал. 있으면 안 되고 Нельзя было просто услышать, ничего не делать. 뭔가 행동을 해야 되는 Он 거예요. должен что-то делать уже конкретно. 마찬가지로 그리스도인에게도 То же самое у христиан. 선을 행할 기회가 주어집니다. Отдается иногда 인생을 살다가. в жизни, да, дается возможность творить добро, совершить благо какое-то. 혹은 복음 전할 기회가 주어져요. Либо дается шанс благовествовать 그럼 кому-то. 하나님이 И тогда Бог 이 사람이 어떻게 하는가 하고 보시는 거예요. будет смотреть, как же он будет поступать. 그리고 하나님은 가끔 И Бог иногда, 내 주변에 내 도움이 필요한 사람들을 가끔 곁에 두셔요. иногда помещает возле меня или в моем окружении людей, которым я должен оказать помощь. 도와줄 때는 합격. И когда, если вы сдали, значит, помогли, значит, сдали экзамен. 도와주지 않으면 불합격이에요. А если не помогли, не сдали экзамен. 세상에는 항상 어려운 사람들이 있어요. Потому что в этом мире всегда есть люди нуждающиеся, да? 네 손을 펴라고 И 했습니다. поэтому 주님은. сказано, что Господь говорит, простри руку свою. 그래서 실제로 물질적인 도움이 필요한 수도 있고요. Иногда эта помощь может оказаться материальной 혹은 помощью, 신앙적인 도움이 필요할 либо, 수도 может 있어요. быть, эта помощь связана с верой духовной 근데 стороны. 평소에 아브라함은 어때요? Но вот обычно Авраам как делал, 여기 поступал? 14절에 보면은 В 14 стихе 집에서 길리우고 연습한 자 318명을 거느리고 단까지 쫓아가가지고 구해냈단 말이에요. написано, что он вооружил рабов своих, рожденных в доме его, 318, и преследовал неприятелей до Дана. 직접 갔어요. 직접. Сам лично отправился. 근데 집에서 평소에 연습하고 길리운 병사들이 있었던 거예요. 318명. Но при его доме как раз были вот эти вот 318 человек, это лично войско Авраама, которого он, наверное, сам их тренировал. 복음 전할 기회를 만났을 때에 Вот когда мы встречаемся с возможностью благовествовать, 내게도 사병과 같은 하나님의 말씀이 있어야 돼요. у меня тоже должно быть вот это слово, да, схоже с этим личным войском, слово Божие. 아브라함은 318명의 병사가 있었다 그랬잖아요. были конкретно вот это 318 человек, лично войско. 우리에게는요. А у нас кто? 복음을 전하는데 매우 유익하고 효과적인 하나님의 말씀들을 내가 가지고 있어야 되는 тоже 거예요. должно быть 아브라함이 병사들을 거느리고 있는 것처럼 Войско, да, в виде Слова Божьего. Наготове должны быть эти слова Божьи, чтобы я мог конкретно, эффективно благовествовать. 그런데 Но 날마다 연습했겠죠. 날마다. наверняка не каждый день тренировались. 그래서 하나님이 우리 각 사람에게도 Также и нам, каждому, Бог дает возможность, 마치 아브라함의 사병처럼 как это лично войско Авраама, 마귀의 손에 붙들린 영혼을 빼앗기 위해서 우리에게 주신 말씀들이 있는 거예요. 평소에 잘 익힌 말씀들이. чтобы мы хорошо, да, заучили слова Божьи, которые действительно с этими словами мы могли вызволить врага, оказавшегося в руках дьявола. 뭐 도끼만 있다고 해서 문제가 해결되는 거 아니고 칼이 있다고 해결되는 거 아니에요. Но проблема не решается только от того, что есть уже подготовлено меч там или топор есть. 나무를 잘 베기 위해서는요. Для того, чтобы хорошо обработать дерево, 도끼가 필요하지요. да, топор нужен. 근데 평소에 잘 Но 닦아놔야 нужно, 돼요. чтобы у тебя был вот этот 날카롭게. навык, умение, да, чтобы хорошо его подготовить это, хорошо наточить, чтобы был острым топор. 롯을 구해오려면은 Поэтому, чтобы освободить Лота, 평소에 칼을 잘 닦아뒀을 거 아니에요. наверняка они очень хорошо, наверное, натачивали эти вот мечи свои. 다윗도 Также и Давид. 물맷돌 막대기하고 물맷돌 다섯 개 가지고 가 물매하고 물맷돌 5개로 골리앗 Да. 이기잖아요. Он же побеждает Голиафа с помощью проща и 5 камешков. 근데 냇가에 가가지고 И вот оказавшись, представьте, возле 물맷돌 5개 골랐다 речки, 그랬죠. он выбрал вот эти 5 камешков из речки. 만약에 Если бы, 물매를 평소에 연습하지 а 않았다면은요. вот если бы у Давида не было бы до этого, да, ежедневной тренировки, 돌멩이 고를 필요 없어요. 아무거나 집어가지고 오면 되는 거예요. то не надо было вот эти выбирать какие-то камешки, он бы мог бы взять 근데- любое что-то другое использовать. 평소에 연습을 했기 때문에 Но он постоянно же тренировался с этими 매끈한 돌, камешками. 매끈한 Вот эти 돌. гладкие камешки, гладкие. 자기 Да. 몸에 맞는 돌, Вот эти камешки, которые 자기가 쓸 수 있는 힘에 맞는 돌, подходящие, да, в соответствии с его силою. 그 멀리 갈 수 있는 매끈한 돌, Вот эти гладкие камни, чтобы далеко они могли долететь. 자기 호주머니에 들어 있었던 거예요. Значит, были они в его камушке. 마찬가지죠. То же самое.
И мы должны, 평소에 전도할 때도요. когда нам приходится благовествовать внезапно, 그러니까 내가 그 значит, 말씀을 전할 때도 когда или проповедуем слово, 어떤 말씀을 이렇게 딱 끄집어내면은 상대가 고꾸라지는지 기억해야 돼요. 기억. нужно запомнить, да, вот какое слово я должен употребить, чтобы та сторона, да, прям тут сдалась передо мной, капитулировала. 내가 성경에 이 말씀 딱 던졌는데 상대가 굴복하고 Например, я 마음이 взял, 수그러지는 거 보면은요, 이게 내 거 몰맷돌인 거예요, 이게. если я взял какое-то слово, кинул в сторону оппонента, да, он вижу, что он действительно уже сдается, значит, эти слова являются для меня камешками. 그리고 앞으로도 전쟁할 때에 И в будущем, когда 그 돌멩이 приходится, 쓰면은요, 사람들이 잘 넘어지는 거예요. буду воевать уже, да, если будут эти камешки использовать, другие уже все будут сдаваться. 성경에서 내가 구한 물맷돌이 되는 겁니다. То есть это камешки будут как бы слова из Библии. 자, 그리고 선을 적극적으로 행하면은요, Если активно будем творить добро, 하나님이 또 다른 기회를 주셔요. Бог будет еще один шанс давать другой. 그래서 선행은 경건하고 연결이 돼 있습니다. А добрые дела, они всегда связаны с благочестием. 자, 잠언 3장, Давайте откроем притчи, 3 главу. Притчи, глава 3, 잠언 3장 27절에서 31절입니다. с 27 по 31 стихи. С 27 стиха по 31, страница 642. 3 глава, с 27 по 31. 642 страница, читаем. «Не отказывай благодеяние нуждающимся, когда рука твоя в силе сделать его. Не говори другу твоему, пойди и приди опять, и завтра я дам, когда ты имеешь при себе. Не замышляй против ближнего твоего зла, когда он без опасения живет с тобою. Не ссорься с человеком без причины, когда он не сделал зла тебе». 그래서 이런 마음이어야 되는 거죠. Значит, вот такое сердце мы должны 그래서 иметь. 아브라함에게 롯을 구할 기회를 주셨던 것처럼 Вот так же, как Бог дал Аврааму шанс вызволить Лотта, 말씀드린 대로 우리에게도 как я говорил, и у нас 선을 행할 기회를 주시고 Бог дает шанс творить добро, 복음 благо, 전할 기회를 주십니다. дает эту возможность благовествовать. 내 곁에 두신 사람들이 있어요, То есть 틀림없이. непременно есть люди, которых Бог поместил вокруг меня. 그다음에 다섯 번째로요. И в-пятых, 아브라함이 기다리는 시험을 받습니다. вот 기다리는 Авраам 시험. было такое испытание, да, умение ждать. 창세기 16장 В 보시면은요. 16 главе Бытия, 창세기 16장 1절에서 с 1 по 4절입니다. 4 стихи. 같이 읽읍시다. Вместе давайте читать. «Но Сара, жена Авраамова, не рождала ему. У ней была служанка-египтянка по имени Агарь. И сказала Сара Аврааму: вот, Господь заключил чрево мое, чтобы мне не рождать. Войди же к служанке моей, может быть, я буду иметь детей от нее». Авраам послушался слов Сары. И взяла Сара, жена Авраамова, служанку свою египтянку Агарь по истечении 10 лет пребывания Авраама в земле ханаанской. И дала ее Аврааму, мужу своему, в жену. Он вошел к Агаре, и она зачала. Увидев же, что зачала, она стала презирать госпожу свою. 믿음의 조상이긴 하지만 아브라함이 Хоть Авраам является отцом веры, патриархом, 그 삶을 성경에 기록된 삶을 따라가 보면은 실수하는 것들이 참 많아요. но когда мы прослеживаем его жизнь, да, описанную в Библии, мы видим, сколько ошибок он совершал. 사라를 통해서 약속의 자손 이삭을 주겠다고 했잖아요. Бог же 하나님께서. обещал, да, что от Сары будет сын обетования ему, Исаак дан. 잘 기다렸어요. Он хорошо ждал вначале. 한 10년쯤 기다린 거예요. Примерно 10 лет ждал. 10년쯤 기다렸는데 Вот около 10 ждал, 자식이 안 생기는 거예요. а ребенок не появляется. 그때 마침 И тогда, наконец, как раз 아내가 무슨 말을 합니까? жена что говорит ему? 하갈 취하라는 거예요. То есть, води, говорит, Агаре, говорит. 근데 요 애굽에서 데려온 사람이잖아요. Ну, он же ее взял в Египте. 그래서 привел 2장 из 2절 Египта. 끝에 보면은 И в конце 2 стиха 아브라함이 아브라함. 사레의 말을 들으니라. Авраам послушался слов Сары. 이미 잘못한 거예요. Уже неправильно поступил. 약속하신 분은 하나님이셨거든요. Бог же обещал ему, 근데 но 약속이 이루어지기도 전에 еще до того, как это обещание сбылось, 10년은 잘 기다렸는데 10년쯤
10 лет примерно он хорошо выждал вроде бы. 결국은 하갈을 통해서 이스마엘을 낳아요. Но в итоге от Агари рождается Измаил. 이스마엘은 아랍의 조상이잖아요. 우리가 Авраам 아는 же, 대로. как мы знаем, он является патриархом у арабов. 이게 큰 화가 Да? 되는 거예요. Это стало большим корнем несчастья всех. 아브라함은 일시적으로 넘어졌습니다. То есть Авраам какой-то временно, наверное, пал при этом. 약속의 자손 이삭을 주실 때까지 기다리는 게 마땅한 거예요. И было бы правильно, если бы он дождался, да, вот этого обетованного сына Исаака. 그래서 결국은 지금까지도 Но до сих пор, 21세기까지도 до 21 века, 이 문제 때문에 계속 아랍과의 갈등이 지금까지도 있잖아요. вот из-за этого 이스라엘과는. вопроса до сих пор между Израилем и арабами есть конфликт. 자, 그래서 그리스도인들은 Поэтому христиане, 하나님은 약속을 지키시는 분이에요. для христиан это Бог, это тот, который исполняет обещания свои. 말씀하시고 반드시 Он 이루십니다. проговаривает и непременно исполняет. Такой Бог у 그러면 нас. 끝까지 기다리는 И 법을 배워야 тогда 돼요. нужно нам 끝까지. научиться, как же до конца выжидать, 끝까지 вытерпеть. 기다리는 법을 마땅히 배워야 됩니다. Естественно, каждый христианин должен научиться ждать, выжидать. 에레미야 애가 до 3장 конца. 보시면은요. Давайте плач Иеремии откроем, 3 главу. 에레미야 애가 3장 Плач Иеремии, глава 3, 3장 26절 26 стих, страница 801. 26 стих, страница 801. Читаем. «Благо тому, кто терпеливо ожидает спасения от Господа». 사람이 여호와의 구원을 바라고 잠잠히 기다리는 것이 좋다 Это 그랬어요. хорошо, говорит, или благо тому, кто терпеливо ожидает спасения от Господа. 기다리는 법을 배워야 되는데 Нужно нам научиться, как ждать. 기도도 응답을 받을 때까지 기다려야 И 돼요. также, когда мы молимся, нужно ждать, когда не до момента получения ответа. 기다림에 실패한 사람이 아브라함이었습니다. Вот Авраам был как раз примером того, что он потерпел поражение, да, или неудачу в плане терпения. 그리고 대표적으로 또 성경에서 기다림에 실패한 사람이 사울 왕이거든요. Также вот один вот яркий пример, который не смог выждать, это был царь Саул. 사무엘 상 10장 8절 한번 Давайте 봐볼까요? откроем первое царство, 사무엘 상 10장 8절 10 глава, 8 стих. Первое царство, 10:8. Страница 299. 10 глава, стих 8. Вместе читаем. «И ты пойди прежде меня в Галгал, куда я приду тебе, для принесения всесожжений и мирных жертв. 7 дней жди, доколе я не приду к тебе, и тогда укажу тебе, что тебе делать». 사무엘이 분명하게 10일을 기다리라고 7일을 기다리라고 했습니다. Самуил четко говорит ему, что 7 дней ему надо ждать Саулу, 그런데 но 블레셋 사람들이 강해 보이고 ему, Саулу показалось, что филистимляне такие сильные, 유대인들은 사울을 향해서 반란을 일으킬 것처럼 보였던 거예요. и также иудеи, казалось, вот-вот они поднимут мятеж. 즉 눈에 보이는 것으로 판단을 해버린 То есть он 겁니다. приходит к суждению уже на основе увиденного. 근데 Да? 하나님은 Но 사무엘을 통해서 7일 동안 기다리라고 했거든요. Но через Самуила Бог сказал, что нужно ждать 7 дней. 예, 7일째가 됐어요, 기다린 지. Да, действительно, они 7 дней прождали вроде бы, 근데 끝까지 기다리지는 но 못했어요. до конца они не смогли 그래서 дождаться. 사무엘이 오기 직전에 И буквально 제사장이 아닌데 제사를 드려버리잖아요. перед приходом Самуила, не будучи священником, он приносит жертву Саулу. 13장 8절 9절입니다. 13 глава, 8-9 стихи. 13 глава, 8-9. Первое царство, 예, глава 예. 13, 8절 9절입니다. 8-9 стихи. Читаем. «И ждал он 7 дней до срока, назначенного Самуилом, а Самуил не приходил в Галгал, и стал народ разбегаться от него. И сказал Саул: приведите ко мне, что назначен для жертвы всесожжения и для жертв мирных, и вознес всесожжение». 여기 보면은 Вот здесь смотрите. 틀림없이 7일을 기다렸어요. Да, действительно, он прождал 7 дней. 근데 사무엘이 올 때까지 기다리지는 못한 거잖아요. Но до прихода Самуила он не смог дождаться. 우리가 이럴 수가 있다는 거예요. То есть у нас тоже может такое быть. 조금만 더 기다렸으면 될 일을 Вот то, что нужно было чуть-чуть подождать, 그러니까 и все было бы 끝까지 기다려야 хорошо. 돼요, 끝까지. Поэтому нужно до конца ждать. 그리고 실제로 살다가 어떤 문제는요. И бывают такие проблемы в нашей жизни.
주님 오실 때까지 기다리고 인내해야 되는 문제도 있을 수 있다는 거예요. Есть такие вопросы, проблемы, да, которые связаны с ожиданием до прихода Господа. Мы должны с терпением этого 우리가 ожидать. 살아있는 동안에 어떤 문제가 해결되지 않을지라도 Даже если при нашей жизни какие-то проблемы не решатся, 내가 하나님 뜻대로 но 기도했다면 если я действительно по воле Божьей молился, 반드시 응답이 있는 거예요. непременно ответ есть. 내가 원하는 때가 아니라 주님이 알맞다고 생각하는 때에 응답이 있는 Может быть, 겁니다. этот ответ будет не в то время, которое я хотел бы, а именно для соответствующее время для Господа. 성경에 기다리는 데 실패하는 사람들이 꽤 있거든요. То есть есть несколько примеров в Библии, да, которые потерпели неудачу в плане ожидания. 사무엘하 5장에 보면은 Во 2 Царств 5 главе, 다윗과 블레셋이 전쟁을 합니다. когда вот Давид сражается с филистимлянами, 하나님이 도와주시기로 했어요. и Бог обещал, что будет помогать. 뽕나무 꼭대기에 걸음 걷는 소리가 들리거든. И когда написано, что как меча... 뽕나무 꼭대기에 5장에가 사무엘하 5장 한번 Давайте 볼까요? найдем мы это место, 2 Царств 5 главе. 2 Царств, глава 5. 예, 5장 22절부터입니다. 22 стиха 25절까지입니다. и до конца. С 22 стиха читаем. «И пришли опять филистимляне и расположились в долине Рефаим. И вопросил Давид Господа, и он отвечал ему, не выходи навстречу им, а зайди им с тылу, и иди к ним со стороны тутовой рощи. И когда услышишь шум, как бы идущего по вершинам тутовых деревьев, то двинься, ибо тогда пошел Господь перед тобой, чтобы поразить войско филистимское. И сделал Давид, как повелел ему Господь, и поразил филистимлян от Гаваи до Газера». 하나님의 전쟁은 군대의 수가 많고 적음에 있는 것이 아닙니다. То есть Божья война, она не зависела от количества войска, да, там большое 생각해 보세요. войско. Или... 처음부터 그랬어요. Вот подумайте, это же с самого начала так было. 여리고성을 빼앗을 때에 Вот когда нужно было завоевать Иерихон, 화살 들고 창 들고 칼 들고 가서 공격하라고 한 게 아니잖아요. там же не было сказано, иди нападай, да, взяв всякие вот эти стрелы, мечи. 날마다 한 바퀴씩 돌고 마지막 날에 7바퀴를 돌라고 했잖아요. Сказано, что каждый день молча вокруг делать, проходить вокруг этого, потом на 7-й день 7 раз нужно обходить. 이런 전쟁 방법이 Где этот... 없잖아요. Вообще не должен существовать такой 이렇게 метод 하면 여리고성을 войны. 이길 수 있다는 거잖아요. Но таким 그 образом, 말씀대로 하면은 если по слову этому поступать, значит, они бы завоевали, да, 여기도 Иерихон. 마찬가지예요. Поэтому то же самое здесь. 블레셋이 가까이 왔고 Когда приблизились филистимляне, 곧 전쟁 터지게 생겼는데 вот-вот разразится война, 뭐 하라고요? а что нужно было делать? 뽕나무 꼭대기에서 그 사람 걷는 소리가 들리면 Когда услышишь шум, как бы идущего по вершинам тутовых деревьев, 걷는 소리 들릴 때까지 기다려야 되는 то есть 거예요. нужно было ждать, пока он не услышишь шум вот этого хождения по вершинам тутового дерева. 그때 공격하라는 겁니다. Вот тогда уже нужно нападать. 그러면 하나님이 앞서서 공격하겠다는 거예요. И что Бог будет впереди 그래서 하나님이 нападать. 말씀하시는 거기까지 기다려야 되는 То есть нужно 거예요. было ждать до того, как Бог, момента, как Бог сказал. 어떤 문제가 있을 때에 Когда есть какие-то проблемы, 하나님의 뜻이 무엇인지 잘 모르겠습니다 하고 묻는 분들이 있어요. вот есть такие люди, которые спрашивают, я не знаю, да, волю Божию, в чем она 그럼 тут. 어떻게 해야 돼요? И что нужно тогда делать? 하나님의 뜻을 잘 모르겠대요. Он говорит, вот я не знаю, в чем воля Божья. 그러면 뭘 해야 됩니까? 안 해야 됩니까? Что в такие моменты нужно? Что-то делать или ничего не нужно делать? Когда не знаешь хорошо воли Божьей, 안 해야 돼요. ничего не нужно делать. 하나님의 뜻이 명확하게 드러나지 않고 잘 모르겠으면 Когда ты четко не знаешь воли Божьей, да, 하나님께 맡긴다고 얘기를 하고 сказав, что ты поручаешь все Богу, 기다리는 거예요. 기다리는 거. ждешь. 그때는 기다리는 때지 행동하는 때가 아닌 거예요. Потому что это время для ожидания, для дел, поступков. 내가 행동해야 될 때는 명확하게 드러나거든요. А когда мне нужно что-то делать, это уже четко, явно будет видно. 그래서 크고 작은 기다림으로 우리의 신앙생활은 이루어져 있습니다. Поэтому наша жизнь состоит из больших или маленьких ожиданий. 그중에서 가장 중요한 기다림은 뭘까요? И самое важное ожидание с чем связано? Как? 약속하신 주님이 Что 재림하시는 когда 거예요. придет Господь, обещанный Господь во второй раз. 주님이 재림하실 때까지 Поэтому до второго пришествия Господа 인내로 마음을 지키고 с терпением мы храним сердце свое 내 생활을 정결하게 하는 것이 마땅한 겁니다. и живем чистой духовной жизнью. Это будет правильно. 많은 사람들이 Потому что многие люди, 약속은 있는데
아직까지도 안 오셨다고 마치 주님이 오시지 않을 것처럼 마음이 풀어져서 살면 안 되는 거죠. зная обетование, да, что почему Господь до сих пор не пришел, наверное, как будто бы наверное, никогда не придет, и живут распущенной жизнью. 그래서 우리 삶에도 기다리는 시험도 있을 Поэтому в 겁니다. нашей жизни есть такое испытание в виде ожидания. 그다음에 가장 어려운 시험이 하나 남았는데 И осталось самое сильное, такое сложное испытание одно. 창세기 22장에 В 보면은 22 книге, главе Бытия, 독자 이삭을 바치라고 하나님이 когда 말씀하셔요. Бог сказал Аврааму принести единственного сына Исаака в жертву ему. 100세의 얻은 아들이니까 얼마나 소중한 Насколько это 아들이겠어요. был драгоценный сын, да, доставшийся ему в 100 лет. 하나님 차라리 제 목숨을 달라고 하시고 이삭을 살려 달라고 할 수도 있잖아요. Он мог бы сказать, обратиться к Богу, да, ладно, забери лучше мою жизнь, но пусть сын мой останется в живых. 하나님의 시험은 Но Божье испытание, 아브라함에게 가장 소중한 것을 달라고 하신 시험이었어요. оно было связано с тем, что Авраам должен был самое драгоценное от себя отдать ему. 자, 근데 아브라함이 어떻게 했어요? А что же Авраам сделал? 다음 날 일찍이 На следующий день, рано утром, 이삭 데리고 출발하잖아요. он 모리아 берет, 산까지 출발하잖아요. отправляется с Исааком до горы Мориав. 조금도 머뭇거림이 없는 То есть 거예요. абсолютно он тут не колеблется. 왜 머뭇거리지 않았을까요? Почему он не колебался, не расшатывался тут? 이때 뭘 생각한 거예요? То есть в это время он о чем думал? 하나님이 하신 말씀 생각한 거예요. Он вспомнил о Слове Божьем, сказанном ему, 네 후손은 이삭의 что- 씨에서 날 것이다 что семя, 그랬거든요. потомки твои будут от семени Исаака. 그러니까 поэтому- 이삭을 죽이더라도 И даже если умертвит Исаака, 하나님이 이삭을 살리실 걸 он 믿었으니까요. верил в то, что Бог воскресит Исаака. 히브리서 11장에 그렇게 돼 В 11 있습니다. главе Евреям так написано. 그래서 과감하게 믿음으로 이삭을 드릴 수 있었던 И 거예요. поэтому смело, да, он смог верою принести жертву Исаака. 이삭을 드린 것과 마찬가지입니다, 사실은. И поэтому, на самом деле, это схоже с тем, как принес Исаака в жертву. 급하게 이삭을 죽이지 않도록 부르셨잖아요. То есть, чтобы тут же, да, услышит голос, чтобы он не убивал Исаака. 그런데 이제 그러면 Тогда, 번제할 제물이 어디 있느냐고 물으니까 и когда Исаак спросил, а где же жертва для приношения всесожжения? 숲풀 Да? 속에서 И тут 어린 양 한 в 마리가 кустах 튀어나오잖아요. увидели овна одного. 여호와 이레라. И сказано, Иегова Ири. 여호와의 산에서 준비되리라. То есть, будут подготовлены в горах Иеговой. 구원 문제는요, 하나님이 스스로 제물을 준비하시는 거예요, 예수 То есть 그리스도. вопрос нашего спасения связан с тем, что Господь сам приготовил жертву для нас, Иисуса Христа. 그래서 창세기 22장 11절, 12절에 보면은요, И поэтому в 22 главе, в 11-12 стихах Бытия, 이삭을 바치는 시험을 거친 후에 после того, как это испытание принести Исаака закончилось, 이제야 네가 하나님을 경외한 줄을 내가 알았다. Господь сказал, что теперь я знаю, как ты боишься Бога, да, то есть меня, Бога. 하나님의 시험에 합격한 겁니다. Значит, он сдал экзамен перед Богом. 그래서 이 이삭을 통해서 결국은 메시아가 이 땅에 오시는 거거든요. И в итоге, через Исаака, в итоге приходит к нам Мессия. 처음부터 이삭을 바치라고 말씀하지 않았습니다. Но с самого начала Бог не обращается к Аврааму с просьбой принести Исаака. так? 이런저런 시험을 거친 다음에 Сначала он должен был пройти многие испытания. 믿음이 점점 Да? 자라가니까 И когда уже вера стала расти у 믿음의 Авраама, 분량이 되니까 이삭을 달라고 한 и 거예요. была соответствующая уже мера веры, вот тогда он попросил Авраама принести Исаака. 자, 그래서 아브라함이 이렇게 거쳤던 시험들이 우리의 삶 속에서 이삭아. 우리에게도 있다는 거예요. Да. Вот таким образом, да, мы видим, что вот через Авраама, да, мы узнаем, что у нас тоже есть подобные какие-то испытания. 영적으로는 우리가 아브라함의 후손이기 때문에 똑같은 원리가 적용이 То 됩니다. есть в духовном плане мы также ведь потомки Авраама, поэтому тот же принцип у нас срабатывает. 인정, 인간관계를 떠나야 된다는 것, То есть то, что нужно отойти от всякой человеческой привязанности и чувств, 자기 위치를 잘 지켜야 된다는 хорошо 것, хранить свое место, 욕심적인 것들은 조금 포기할 줄 알아야 된다는 것, уметь, да, жертвовать чем-то связанным с плотью нашей, 선을 행하거나 복음 전할 기회를 잘 활용하라는 것, хорошо использовать шансы, да, творить добро, либо благовествовать, 그리고 이- 하나님의 뜻이 이루어지기를 끝까지 잘 и 기다려야 до 된다는 конца 것. уметь хорошо ждать, пока не
совершится воля Божия. 하나님은 우리에게 가장 소중한 것을 달라고 말씀하실 수 있다는 것. И то, что Господь может от нас потребовать тоже самое драгоценное. 우리의 모든 존재를 드리는 거예요. То есть мы всего себя отдаем 자, Господу. 아브라함이 이삭을 드렸다 그 말은 Когда мы читаем, как Авраам принес Исаака, 자기의 모든 것을 드렸다는 얘기거든요. это говорит о том, что Авраам всего себя отдал. Так? 그때에 비로소 시험이 И 그쳤습니다. тогда, наконец, экзамен заканчивается. 아브라함은 Авраам, 때로는 실수하고 때로는 넘어졌어요. иногда он ошибался, иногда он падал, притыкался. 주춤거리기도 했고요. Иногда был нерешительности когда-то. 그렇지만 결국 다 극복한 Но в 겁니다. итоге он же все преодолел. 우리도 마찬가지예요. Поэтому и мы то же самое. 천성까지 가는 길이요. Вот этот путь, да, до небесного 자, града. 요거 한번 봐보세요. Посмотрите сюда. 자, 우리가 구원을 받았습니다. Вот здесь мы получили спасение. 그러면 요 지점이 뭐예요? 구원받은 이 지점이 Вот на этом месте мы стоим еще. 스파세니의 두시죠. Речь- 영혼의 구원이죠. Спасение души было. 그리고 여기 천성이 있는데 А тут есть небесный град. 천성까지 가는데 Вот есть путь до 여기 небесного 마지막 града. 때에 И в последние времена, 예수님이 오시면은 когда придет Иисус Христос во второй 우리는 раз, мы 스파세니의 получаем 몸의 구원을 спасение 받잖아요. плоти у нас. 그러면은 여기서부터 여기까지는 뭐예요? А отсюда до сюда что? 여기도 스파세니의 Да тоже идет процесс спасения. 스파세니의 부주의진이 Но спасение в жизни нашей, да, совершается. 이렇게 될 거예요. 생활 구원. Но спасение в жизни 여기 нашей. 의롭게 되고 Здесь мы оправдались, 거룩하게 살다가 жили в святости, 그 다음에 부활하는 거거든요. затем мы 자, воскреснем. 그러면은 Тогда, 십자가를 믿는 с 순간부터 момента, как уверовали 우리가 в крест, 천성에 들어갈 때까지 до того, как ходим в Царство, в Небесный Град, 여기 직선이잖아, 직선. и это прямой путь, так ведь? Прямой путь. 아무 갈등도 없이 그냥 이렇게 갔을까요? Но как вы 가게 думаете, 될까요? мы пойдем без всяких каких-то противоречий, 돋보기로요. 이 конфликтов? 직선을 가만히 한번 봐봐요. Вот если посмотреть внимательно этот прямой путь, 이렇게 돼가지고요. то есть 올라갔다가 там все равно есть 내려갔다가. взлеты и падения. 사실은 이거예요. И фактически вот такой 여러 график. 가지 과정을 거쳐서 몸의 부활이 Мы 이르는 вот 겁니다. фактически вот такой график будет правильно, когда проходим через всякие 실제 삶은 процессы. 이거예요. Вот, на самом деле вот эта жизнь 그러니까 более подходит. 멀리서 보니까 직선으로 보일 Просто 뿐이에요. издали смотрим, кажется, что это прямой путь. 아브라함도 이렇게 갔고 Вот Авраам прошел такой путь. 아브라함이 하갈을 얻기도 하고 Когда и Агарь была у Авраама, 애굽에 내려가기도 하고 и когда оказывались в 여러 가지 일들을 Египте, 겪은 через все он 거잖아요. прошел, Авраам. 우리도 우리 Поэтому 앞에도 여러 и 가지 перед 일들이 нами, 놓여질 것이다 그 И 말이에요. впереди будут, и уже были у кого-то такие всякие события в 어쩌면 жизни. 우리가 이걸 다 경험할 필요가 없을지도 몰라요. Может быть, нам-то не нужно через все это пройти, 주님이 오실 때가 가깝기 때문에. поскольку приближается второе пришествие Господа. 특별히 히브리서 11장에 보면은 Особенно в Евреям в 11 главе. 아브라함에 대해서 얘기할 때, 이삭, когда 야곱에 대해서 얘기할 때 Речь идет об Аврааме, Исааке, Якове. 독특한 표현이 하나가 있어요. Там есть особое выражение одно, 히브리서 11장, специфическое. 11장 евреям 8절에서 10절입니다. 11 глава. 8절에서 10절입니다. С 8 по 10 стихи. Евреям 11 глава, с 8 по 10. Читаем. «Верою Авраам повиновался призванию идти в страну, которую имел получить наследие, и пошел, не зная, куда идет. Верою обитал он на земле обетованной, как на чужой, и жил в шатрах с Исааком и Иаковом, сонаследниками того же обетования. Ибо он ожидал города, имеющего основание, которого художник и строитель Бог». 믿음의 조상들을 장막에서 살도록 허락하셨잖아요. То есть Бог допустил, чтобы отцы веры жили в шатрах. 왜냐, 이 세상은 Почему? 이 Потому что 세상에서는 나그네입니다. в этом 나그네. мире мы все странники и 우리는 путники. 여기서 영원히 사는 곳이 아니에요. Мы не будем вечно жить на этой земле. 잠깐 머무르는 거예요. Мы просто временно остановились. 우리는 영원한 천성을 향해서 가는 거기 Мы идем 때문에 к этому вечному небесному граду, поэтому 장막에서 살았다가 жили в шатрах, 주님 오실 때가 가까울 때 우리의 삶의 태도가 돼야 되는 거예요. и вот эта жизнь в шатрах должна стать нашим, как бы, наверное, отношением к второму пришествию Господа. 사실 우리는 Ведь фактически мы
무엇을 늘려서는 안 되는 시기에 살고 있어요. Живем в такое время, которое не должно где-то как бы много распространять, там, 오히려 расширивать, 무엇을 줄여야 되고 정리해야 되는 시대에 살고 있는 где-то 거예요. приумножать. Наоборот, в это время мы должны где-то от чего-то избавляться, сокращать, 주님이 уменьшать. 오신다는 것을 Да? 믿는다면은, Если мы верим в то, что Господь придет второй 주님의 раз, 재림을 믿는다면은 если верим во второе пришествие 내가 Его, 마땅히 어떤 삶을 살아야 то 되겠어요? есть, естественно, какой жизнью должен жить? 모든 것을 단정하게 해야 되는 Все нужно 거니까 где-то это упорядочить нужно. 내가 사용하는 시간도 조금 정리를 Также и 하고 время мы должны 인간 упорядочить. 관계도 조금 정리를 И 하고 человеческие отношения должны навести порядок. 내 소유 자체도 조금 정리를 할 필요가 Также 있는 и в 거예요. своем состоянии должен где-то там 그래서 упорядочить 주님 что-то. 오실 때에 남겨진 것이 적을수록 좋은 И 거잖아요. чем 그죠? меньше будет оставлено, когда мы встретимся с Господом, это же лучше, так ведь? 우리는 물질적으로 풍요한 시대에 살아가고 있기 때문에 Ну, поскольку в материальном плане мы живем все уже во время изобилия всего. 상대적인 박탈감을 가지고 있어요. И поэтому у нас и 뭐 вот 다른 это... 사람은 있는데 나는 없다고 자꾸 생각하기 쉽단 Вот это часто 말이에요. бывает комплекс неполноценности, что у того есть, у меня нет. 나만 가지고 있는 거 있잖아요. Но все равно у меня ведь есть то, что есть у меня только. 소망, Это надежда, упование. 돈으로 да? 결코 살 수 없는 거. То, что не деньги все решают. Там. 이 소망에 합당하게 И поэтому достойно этого упования, 요 마지막 때를 인내로 да, 살아가야 되는 с 게 맞는 거고 терпением мы должны жить последнее время. 무조건 참자고 얘기를 하는 것이 а닙니다. Но я не говорю, что безусловно просто терпим и все, не об этом говорю. 자기의 그 삶의 다이어트가 필요해요. Но требуется своеобразная диета в нашей жизни. 살 да? 빼는 것보다 더 중요한 Да. 게 자기 삶의 다이어트가 필요하다는 То есть 겁니다. я говорю о жизненной диете, она важнее, чем диета для похудения. 삶을 단순하게 가져가야 되고요. Чтобы жизнь все же была упрощенной. 지금 내가 가진 것 중에서 И среди всего, что есть у меня сейчас, 천국까지 가지고 갈 수 있는 게 뭘까요? что я могу донести до Царства Небесного? 그말지라 Квартиру могу донести, либо дачу. 천국까지 가지고 갈 수 있으면 늘리세요. Если можете донести до Небесного Царства, расширяйте свои состояния. 아니면 Или 멈추세요. остановитесь. 천국까지 가지고 갈 수 있는 게 뭘까요? А что же мы можем донести до Царства Небесного? 뭐겠습니까? Как вы думаете, что это? Это 구원. спасение свое. 자기 구원을 확실하게 해야 돼요. Утвердите в своем четко спасении. 제일 먼저 이겁니다. Это же на первом месте должно быть. 이것이 분명하게 정리가 됐다면 Если четко вы в этом упорядочились, 그 다음에 내가 들고 갈 게 뭐가 있겠어요? затем что я могу взять с собой? 하나님 말씀에 순종하는 나의 생활이에요. Это мою жизнь послушания Слову Божьему. 적어도 이 두 가지는 정확하게 По 붙들고 крайней 갈 수 мере, 있는 것들이에요. вот это все, да, вот минимум вот эти две вещи я могу взять с собой. 한번 생각해 보세요. 계산해 보세요. все же поразмышляйте, 내가 가진 것 중에서 подсчитайте, 뭘 들고 갈 수 있을 да, 것인가? что я могу из всего, что я имею, взять с собой туда. 그러면 정말로 손에 꼽힐 만큼 적어요. И тогда много что, как бы, очень мало будет того, что кажется, что вы потеряете. 내 기도는 가겠지요. 같이 가겠지요. 내 찬송 같이 И 가겠지요. моя молитва, мои прославления, они 내 все 구원 얻은 пойдут. 믿음 같이 И 가겠지요. спасенная вера со мной 주님의 пойдет. 말씀에 순종하는 생활 같이 가겠지요. И жизнь послушания Слову Божьему тоже дойдет до Царства. 그리고 небесного. 나를 통해서 구원받은 사람들 같이 가겠지요. И те люди, которые через меня получили спасение, тоже пойдут туда. 그 다음에 뭐가 같이 가겠습니까? А еще что может пойти туда? 계산하고 살아야 됩니다. Поэтому считайте, подсчитывайте и живите. 아브라함은 소망이 있었기 때문에 У Авраама была надежда как 그 раз. 소망의 외적인 표현이 장막이었던 거예요. И внешним выражением его надежды была жизнь в шатрах. 우리 이 땅에서요, На этой земле. 1000년, 10,000년 살 것처럼 살지 마세요. Не будем жить, да, как будто проживем 1000, 10 тысяч лет. 더군다나 주님 오실 때가 가깝기 때문에 더욱더 깨어서 살 필요가 С 있습니다. приближением второго пришествия нам нужно еще больше жить, пробудившись. 예, 거기까지 오늘 На этом все 말씀드리겠습니다. слово. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя. 저희의 마음을 일깨우셔서 Пробуждай наши сердца, Господи. 주님 재림에 더욱 합당한 삶을 살아가도록 Чтобы жили. 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. чтобы мы жили достойной жизнью для встречи со вторым пришествием Господа. 이 교회를 통해서
И пусть через эту церковь 더욱더 주님의 뜻이 선포되고 Твоя воля Божья еще больше провозглашается. 더 많은 사람들이 구원 얻도록 우리 가운데 역사하여 И дети 주시옵소서. среди нас, чтобы через церковь как можно больше людей получили спасение. 우리를 구속하시고 И 부활하신 во имя 주 예수님 искупившего 이름으로 нас и воскресшего 기도드립니다. Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.